там началось у нас? Так, началось. Говорят, консервы надо мыть. Кто-то мне сказал, потому что на них могут быть какие-то микробы вредные. Так, пока подождем. Так, пока люди собираются, подождем. Подождем твою маму, подождем. Может, мама сварит кофе. Подождем твою мать, подождем. Так. Музыка. Вот. Сейчас я вам музычку включу, чтобы веселее было. Веселее. Вот музыка тут такая есть. Так, давайте-ка я баночки протру. Какие-то они грязные. Так, что у нас? Сегодня какое число-то? 6 пятница. 6 августа. Кто не знает, кто не считает дни. Вот сегодня 6 августа у нас с вами. Поэтому пятница. Пятница день вообще замечательный. Интересный день. Вот консервочки. Натереть их надо. Лето, август месяц. Самый шикарный месяц в году считается август. Потому что уже как бы не так жарко. Не так уже солнце надоедает. Замечательный месяц, все так постывает. Если вот мы садили там на даче, допустим, если у вас есть дача, вы садили там что-то, и, соответственно, у вас уже время сбора урожая. Да, в то же время еще нету еще занятий, школы, да? Самый такой классный месяц. Классный месяц август. Время отдыхать. Так, что-то музыка мне вот это не нравится, эти песни. Сейчас я мотану куда-нибудь. Песни. Не нравится мне. Такую вот веселенькую. Так вот, произвольно что-то захотелось стримчик запилить, потому что есть кто-то. Голод не тетка, поэтому так, и что сегодня будем делать, да, и баклажаны, не успели. Может, перец пожарить? Смотрите. Наверное, да? И баклажаны пожарить. А где их пережарить? Решил расставаться. Что такое приготовить? Даже не знаю. Ну давайте. Перчик порежу. Пожарим перчик с вами. Перчик не взял. Перчик не взял. Поэтому так, музыка, наверное, мешает, я так думаю, да? Раздражает, да? Или вообще выключить ее? Давайте вообще выключу. Так, наверное, лучше будет, да? Кто там
Сейчас я вам покажу, какие перчики я взял. Там, не знаю, вы слышите, нет? Крики. Это у нас на улице играют дети. Баскетбол, понимаете. И с такими вот этими удовольствиями они все это делают. Так вот проявляют свои чувства. Вот перчик, вот такой вот перчик. Смотрите, перчик. Давайте эту сторонку все уберем. Вот такой вот перчик. Смотрите, какой замечательный. Да, мне надо доску сюда положить. Вот эту. Такая доска есть. Так, наверное, я чуть повыше поставлю камеру, а то я чувствую. Привет из Ялты называется доска. Деревянная, прочная. Во, ой, она падает. Так, как вот так, во. Привет из Ялты. Так, настраиваем. Вот такой вот перчик есть. Сейчас мы его порежем. Порежем, порубаем. Я хочу его пожарить. Пожарить на сковородке его хочу. Так, нам надо посудинку, да, туда мы его будем скидывать. Резанный. Так, вот такие тефтельки есть у нас. Тефтели вот такие вот есть. В томатном соусе. Ну, наводись-ты. Вот такие вот есть тефтели в томатном соусе, да, вот эти вот. Из мяса, они из мяса мясные. То есть, потом есть вот такие тефтели в сметанно-томатном соусе. Тоже из мяса. Там говяжье, еще какое-то. Так, и фрикадельки есть. Вот в сметанно-томатном соусе. И фрикадельки в томатном соусе. Я не пробовал еще сметанно-томатный. Вот, наверное, его попробуем. Что-нибудь фрикадельки или же тефтели. Так, почему у нас так сегодня темновато, да? Потому что вечер, во-первых, и солнца что-то не видать толком. Солнца не видать, хотя вроде бы дыма нету в городе сегодня у нас 6 августа. Дыма нету, но какая-то облачность. Поэтому немножко... Говорят, где-то дожди идут. Дожди идут где-то, но у нас дождей нету. Так, знаете, вот так вот я сделаю. Таким вот каком. Перчик сейчас порежем. Может, кому-то будет это интересно. Я хочу макарошки отварить, да, ну и заодно как бы на гарнир вот, перчика там, лучка. Так, как его еще? Вот так вот будем резать, да? Хоть ножик тупой, что ли? Подточить его, что ли, ножик? Не знаю, давайте подточим. Подточим ножик, а то его нельзя показывать. Есть вот такая вот точилочка. Вот такая, не знаю, кто-нибудь пользовался и когда-нибудь, нет? Вот такая вот точилка есть. Она, кстати, стоит, смотрите, стоит она 25 копеек. Что тут такое? 25 копеек стоит она. Стоила, вернее, когда-то. То есть это точилочка еще со времен Советского Союза. И это все просто вот так вот делается. Вы ложите туда ваш ножик. Вот такими вот движениями, так понимаю, да? Туда-сюда, туда-сюда. Такими вот возвратно-поступательными движениями мы затачиваем ножик. Так, его не буду вам показывать. Так, ой, кончик немножко
кривоват. Кто-то его погнул. Поэтому он там и не пролазит. Так, берем вот так вот. Делаем, короче говоря. О, вроде бы нормально. Вроде бы нормально. Так. Дальше. Продолжаем наши процессы измельчения. О, смотрите, он вообще стал шикарный. Вообще, как по маслу, а. Смотрите, а. Вообще классно. Так, давайте вот таким вот, как я буду резать все здесь. Вообще легко. Вот так вот, буквально вот так вот. Чук-чук-чук, и все. И все, он уже режет. Как бритва стал. Серьезно говорю. Без шуток. Измельчаем. Измельчаем потихонечку. Готовим сегодня. Ну, что вот в голову сбредет, то и готовим, короче. Мысль была макарошки. Там, значит, приготовить, пожарить их. Вот. Ну, макарошки одни как-то невкусно, поэтому я решил перчик пожарить. Пожарить, приготовить перчик вкусненький. Купил перчик, надо его есть, короче, а то он у меня лежит уже давно, испортится и будет невкусный. Будет совершенно невкусный. Так. Так вот мы все тут рубим. Рубим. Ну, по-моему, так вот такими кусочками нормально, да? Так, давайте я сейчас это все в эту тарелку. Не, ну видишь, вообще замечательная вот эта вот точилка. Сейчас вам покажу. Вот такая вот она, как вот так вот ее. Блин, не вижу. Берешь вот так вот, ага. Вот сюда и так джик-джик-джик, она вообще как бритва ножик становится. Вот эта точилочка 25 копеек стоит. Вернее, стоила. Времен производства СССР. Времен СССР. Представляете? Сколько ей лет уже? СССР-то когда у нас развалился? А вот она до сих пор нормальная. Вот вам и СССР, блин. Дерьмовая страна была, да? До сих пор вещи служат. До сих пор вещи служат и вообще шикарно служат. И не надо новые никакие брать, покупать, деньги тратить. 25 копеек раньше стоило. А что такое 25 копеек? Вот что такое, кто знает, что такое 25 копеек? Это булка белого стоила даже столько стоила, ну чуть дешевле стоила. Но она у нас 22 копейки стоила, булка белого. А булка черного хлеба стоила 18 копеек. 18 копеек. Литр молока сколько же стоило? Что-то я не помню. Вот. Ну, что-то недорого тоже стоило. Потому что молоко в бидончиках. За молоком мы не в тетрапаке ходили, да? То есть вот сейчас вот люди покупают молоко, там взял молоко, да, там упаковка там такая, да, большая. Большая упаковка, понятное дело, да? Сколько макулатуры расходуется вот на литр молока, а раньше в бидончике. Брал бидончик 3-литровый. С этим бидончиком шел в магазин. Или там прямо на улице. Да, точно. Ага. Правильно. Туалетной бумаги не было. Газеты в туалете читали. Газету «Правда». Но обычно ее с конца читали. Потому что в конце там самое интересное было. Кроссворды, там еще что-нибудь, такие новости, какие-нибудь, юмор. Ага, да. Совки туалет не было, зато в космос летали. Это точно, да. Ну, сейчас тоже в космос летаем. Ну, как бы это все наследие
той самой эпохи. То есть, если бы не было, допустим, вот предыдущего государства СССР, мы бы в космос сейчас однозначно не летали бы. Это факт. Это факт. И страны бы такой не было бы, и самолетов бы не было, и атомной бомбы не было, и вообще бы тут бы вообще непонятно, что было, кто тут был. Может, китайцы были, может быть, японцы были, здесь были, может быть, американцы там. И не было бы у нас своей культуры, своего языка, естественно. Все это было бы заменено на другие языки, сами понимаете, да? Может, сложную технику. Ну да, Америку. Да, у нас была в те времена гонка, как бы, обгоним. Да, скорее всего, концлагеря бы, то есть ни о каких национальных автономиях, вот там каких-то языках ничего бы не было, то есть сделали бы всех бы китайцами и все. Тут бы одни бы китайцы жили. И все. Скорее всего. Поэтому вот таким вот образом. Так, что? Порезали мы перчик. У меня там еще перчик есть. Его еще чтобы пожарить или хватит? Одного хватит перчика, я думаю. Думаю, хватит, да? Так. Далее, что делаем? Так что вот эта вот точилка, она до сих пор еще работает, 24 копейки стоит. Ну и я хочу про молоко-то. Сейчас молоко берем, вот такое молоко, да? Вот. Тетрапак. Сколько здесь материала лишнего, да? То есть молоко литр, да? А вот это картон-то, вот этот тетрапак, он же тоже, это материал. Понимаете? А его куда? Вот вы это самое, выпили это молоко, а остальное выкидываете на помойку, да? А это же все производство, это все загрязнение экологии, помойки, понимаете, люди. А раньше такого не было. Раньше ходили с бидончиком 3-литровым за молоком. Где у меня бидончик-то? Показать вам бидончик еще. Ну, у нас все там куда-то сваливают. Это переработку, это технологический процесс сложный. Вот сейчас покажу вам бидончик. Вот у меня тут еще есть бидончик. Вот, 2 рубля 90 копеек, 3 литра. Вот. Смотрите, бидончик. Где тут? Во. 3 литра, 2 рубля 90 копеек стоит. 3-литровый бидончик. Тут не влазит. Сейчас я как-нибудь покажу вам. Вот такой вот он. Во. То есть тут крышка. Ну это алюминиевый, да, бидончик. А были... я не знаю, слушайте. Вообще. Ну, это смотря как оценивать. И если раньше бутылка водки, я вам скажу, сколько стоила. 3 рубля 15 копеек. 3 рубля 15 копеек. Вроде бы так вот. Вот такая вот алюминиевая крышечка. И тут, значит, вот сюда вот, соответственно, за молочком ходили и на 2 рубля 90 копеек. Если бутылка водки стоила 3 рубля 15 копеек, то есть этот бидон стоил по тем временам дешевле, чем бутылка водки. Ну, сейчас за сколько можно бутылку водки купить? Ну, рублей за 300, да, допустим, 300. Вот, понимаете, да? А бидон алюминиевый вы за сколько сейчас купите? По-моему, значительно дороже, я не знаю, там вот я ходил, смотрел, эмалированная посуда сейчас стала стоить, она вообще что-то с ума сойти, сколько, кружка какая-то, вот такая вот кружка совсем простая, да, кружка вот такого типа, да, как показать, вот это вот тоже Советский Союз кружка,
Вот такая вот кружка сколько стоит? Вот такая вот. Сейчас сколько в магазине эмалированная кружка стоит? Вот со времен СССР, смотрите, идеально все сохранено. Вот, вон тут, без вранья. Сейчас такая кружка рублей, я не знаю, 400, да, стоит? 300 минимум. Но бидон-то он и то за 300 вы, наверное, такую кружку только китайскую купите, которая тоньше, металл тоньше, эмаль тоньше. То есть он срок службы у китайской кружки меньше, чем раньше в советских вещах, вот кружки. То есть, понимаете, сейчас же экономия. Они делают вещи, чтобы она долго не служила и минимум материала было. Чтобы вы пришли опять. Да, то есть вот зачем, я не понимаю, постоянно вещи менять, если она может служить очень долго, да? В принципе, очень долго могут вещи служить, если, ну, правильно ими пользоваться, значит, если, ну, не ломать их, понимаете, да? То есть все подешевле, чем цена сейчас в магазинах. Да, ну сейчас еще понакручивают сколько-нибудь там. Купи-продаев настало. Да, у нас что, все продают, блин. Продают товары. Перепродажники всякие. Вот эти фирмы, вот эти вот всякие сетевые магазины, сетевые маркеты, сетевые сети, да, вот эти. Они чем занимаются? Они занимаются тем, что берут какой-то товар, допустим, у производителей сельхоз, там, допустим, ту же картошку взяли, допустим, и в 2 раза дороже ее продали. О. Вот у них их цель как бы. Поэтому все оно и это самое и дорожает, и поэтому, чтобы дешевле был продукт, производитель начинает плохого качества. Понимаете, да? Чтобы, ну, он был дешевле, поскольку накрутка будет двойная в магазине в итоговом, то производитель, значит, вот это мясо делают, да, как колбасы, он начинает больше туда дерьма всякого ложить. Понимаете, да, чтобы себестоимость его была меньше. Таким образом, накрутка двойная там или тройная будет. И понятное дело, что товар будет подешевле, его будет брать, покупать его больше будет. От этого у нас страдает и качество. Качество в сетевых магазинах. Или молоко по 0,9. Да, молоко 0,9. Ну там, да, остались сейчас. Раньше как бы у нас была весовка какая? Килограмм и полкилограмма. Понимаете, да? А сейчас какая весовка? Сейчас 900 граммов, там, даже 950 граммов, там, или, допустим, не полкило, а 400 граммов, там, 450 граммов, вот таким вот образом, понимаете, да? То есть, ну, таким образом, это что получается, что те, кто производят, они вроде бы поменьше делают, да, а цена-то та же самая остается. Вот в чем дело. Цена-то та же самая, что за, допустим, литр, да? То есть они сэкономили там 100 миллилитров или 50 миллилитров, а цена та же самая сэкономлена. Та же самая осталась. Так, ну что, жарить надо. Жарить, парить. Так, вот такая сковородка у меня есть. Такая вот сковородка. Так, а как я буду... У меня эта тренога-то маленькая. Ё-моё, как я буду показывать вам плиту газовую. Не знаю даже. Ну ладно, так попробуем. Так я просто буду жарить и подносить и показывать. На каком процессе, этапе процесса. Так, берем, значит, сковороду, берем масло. Да, пришлось мне масло купить. Разориться, ой, как оно подорожало-то. В том году и вот эту
Такую бутылку я что-то рублей за 80 покупал, литровку. 80 рублей. Да? В том году. А в этом году вот 140 рублей. Или 145 даже. Такая вот. Не будем рекламировать. Куда мир катится, я не представляю. Так, подливаем маслице. Хватит, наверное, да? Так, вот так вот это все. Мне вообще надо эту электроплитку и на ней жарить. Точно. А что я не сделаю? А где у меня? У меня нету электроплитки. У меня есть гриль. Ну ладно, не буду. Вот, короче, мы высыпаем это сюда. Так, еще нам надо... Знаете, что нам надо еще? Лук и чеснок. Поэтому давайте лучок сейчас. Лучок. Так, вот это я перчик порезал. Так, лучок. Где лучок? Лучок. А, я его... Ё-моё, я... А лук-то я не купил. Пожадничал на луки. Ой, беда. Так, придется чеснок. Ну, короче, у нас лук. Я заходил. Что-то рублей 90 килограмм стоит. Я, короче, в осадок чуть не выпал. Представляете? Куда мир-то катится, а? Лук. Как картошка. Ну, картошка, я заходил куда? В магазинах в некоторых у нас она по 100 рублей. В некоторых магазинах по 70 рублей. Ну, короче, самый минимум где-то, наверное, рублей 70. Вот сейчас вот картошка. Какое сегодня? 6 августа, да, вот она столько стоит. Рублей 70. А так можно купить и за 100, и за 110. Даже какую-то картошку я чуть не обалдел. Знаете, откуда привезли? С Израиля. С Израиля. В Якутск с Израиля картошку возят. Египта. Вообще. Что такое-то, творится-то на свете? Мы уже что, картошку не можем свою производить? Ё-моё, я вон знаю, был где, вот на северах был я там, допустим, у нас в районах. Там, значит, представляете, картошку, вот у Снери, допустим, у Снера, посмотрите по карте, где это, на севере, да, у нас. Это вот Маганский тракт, как Маган дорога есть, ага. Давайте я весь этот чеснок сейчас изрубаю. Маганский тракт, которая дорога вот на костях построена там с помощью вот этих вот в сталинские времена как бы ссылали сюда в Якутию много всяких заключенных, ага, значит, и они вот тут дорогу строили. Дорогу строили. Так, давайте резать. Ну, слушайте, поточил этой точилкой-то вообще замечательно. Как по маслу стало, слушайте, а. Вот это да. Так вот измельчаем, да, мелко-мелко надо ее измельчить. Я вот так вот рубаю. Готовим гарнирчик к макарошкам, ну, чтобы было это самое. Макарошки, они сами есть-то как-то стрёмно. Поэтому сделаем гарнирчик. Вот я сейчас рубаю чесночок. Лучок, короче, я пожалел брать, потому что он дорогой, мне кажется. Он стоил, лук-то, смотрите, сколько лук стоил у нас. Рублей 40. А сейчас он с какого-то фига стал стоить 90 рублей. Я, короче, просто в трансе. Что такое-то? А? Людей что, хотят со свету сживить, что ли? Или все деньги у них хотят... Последние, какие остались деньги у людей,
забрать вот посредством, вот, через продукты питания, допустим, да? Во как я рубаю. Вообще замечательно. Резать стал ножик. Ну, я думаю, да, что хотят последние деньги забрать, у кого они есть, у кого нету там. Все посредством вот этой дорогой еды. Так, все, вот так вот все сюда вот. Все сюда загребаем. Так, маслица я сюда положил. Так, нам надо взять... Так, а лука точно нет? А, есть же лук, а? Слушайте. Нету. Нету, блин, пусто. Вот беда. Так, как без лука-то? Ну ладно, ничего. Переживем. Так, надо взять ложку деревянную. Такая ложечка есть. Все это мы сейчас перемешиваем. Я сейчас обжарю. Все это, блин, мне, наверное, надо все-таки... Как же мне сделать, а? Ай, беда. Что придумать-то? Где эта плитка у меня была? Плитка где-то была. Электрическая плита была у меня. Куда вот я ее поставил? Куда я ее заныкал? Даже не представляю. Пытаюсь вот сейчас найти. Может быть, она тут под столом. Я обычно вот эти вот, ну, то, что кухонную там утварь, всякие разные вот эти вот штуковины, да, на кухне. Ёлки-палки. Ладно. Не будем на газе. Сейчас я сейчас просто другую штуку принесу. Я сейчас переставлю на штатив. На штатив переставлю. Большой штатив. И на нем будет удобнее. Этот аппарат. Вернее, этот вот. Фух, что я говорю-то? Смартфон. Что говорю уже сам. Так. Так, открутить, все поднять. Так, каким тут, как-то так вот, да? Так, вот это надо мне штуку открутить. Отсюда. Так. Где тут? Угу. Я перекручиваю на большой штатив, перекручиваю сейчас телефон, с которого веду стрим. О! То есть у меня вот такой вот маленький штативчик, да, он на столе стоял, ну, его, к сожалению, на пол не поставишь, поэтому я с него вот убрал. Прикрутил на большой напольный штатив. И теперь мы с вами будем сейчас жарить. Зачем я газ включил? Почему я газ включил? Не понимаю. Так. Так, давайте. Сейчас я вас перенесу в сторону газовой. Так. Упс. Ноги сложились. Так, минуточку. Упс. О. У меня тут что-то там лежит. Не совсем красиво.
Плитка еще советская, не удивляйтесь. С таким вот поджигом. Смотрите, берем спички. Спички берем. Все рабочее. Эмаль, ничего не происходит с ней. Сколько я эту плиту не загаживал. О, видали? Все. Тушим спичку. Тушим спичку. Так, вот газ. Кто газ не видел? Так, поменьше, поменьше огонь, поменьше. Уменьшаем. О, так вот нам хватит. Итер. Ставим в сковороду. Так вот, да? Сейчас она у нас нагреется и будем мы обжаривать. По-моему, масла надо больше, да? По-моему, масла надо больше. Все-таки, как мне кажется. Так. Давайте еще подолью. Оп. Жареный перец будем готовить. Так, еще смотрите, что есть. Какие приправы. Укропчик. Укропчик. Так, а это что такое? Приправа, даже это не то, да? Вот укропчик. Укропчик пойдет. Так, а что же еще добавить-то, а? Что же еще такого добавить? У меня специи-то сюда. Так, есть корица. Но корица не пойдет однозначно. Приправа для мяса. Приправа для супов. Укроп. Да? Укроп есть. Розмарин. А куда его? Для чего он вообще нужен? Розмарин. Горох. Давайте розмарина добавим сюда. Так, приправа для мяса, приправа для супов. Вот ну, такие готовые какие-то. Не знаю, вот их когда-то брал, зачем-то они у меня лежат уже. Так, давайте розмаринчику немножко подсыпем для вкусноты. Вот он такими стручками он получается, смотрите. Вот. Он подходит, кстати, с блюдами как фасоль, горох, баклажан, капуста. Ну и с перцем тоже подойдет. Так, и еще мы подсыпем укропчику. Укропчику подсыпем немножечко укропчику. Так, ну естественно же перчик, да? Как не без перчика? Перчик. Перчик. Вот такой вот перчик есть у нас. Короче, смесь перцев. Вот так вот берем. Ух, голодное какое. Я не ел. Полдня не ел. Так, хватит. Все. Хватит перчика. Перчик. Так, ну и надо все это, короче, помешивать, перемешивать, чтобы не подгорело. Ну, кто-то любит вот перец такой сырой есть, да, просто режут в салатик, там винегретик. А мне нравится он вот, когда его так вот поджаришь, когда он такой получается со специями, более вкусный какой-то. Мне так кажется. Вообще, хорошо было бы немножко потушить, да, я так думаю, да, то есть, что для этого нам надо крышку. Такая вот у меня есть крышка. Маленькая, да? Маленькая крышка. Надо больше крышку. Больше крышку. Вот такую крышку надо. Вот это больше как раз. О, и все. Пускай она тут постоит, потушится какое-то время. Так, у нас же есть таймер. Что мы так, все. Включаем таймер. Так, и сколько там? 3 минутки. Хоп, время пошло.
Да, к сожалению, время быстро-быстро проходит, не успеваешь моргнуть, как уже что-то там такое происходит, как уже ты уже совсем уже ты доходяга уже, жизнь свою прожил. Один лайчочек, один смотрит. Спасибо, ребята, спасибо. Кто ничего не пишет. Чат, видны все комментарии. Запах через интернет, а их скорее бы реализовать, передать запах через интернет. Да. Розмарин, да, он такой специфический. Ну, он определенно такой добавляет. Здесь я сейчас даже понюхаю его. Запах его. Так. Ну, у него такого явного запаха нету. Может быть, он, скорее всего, он когда... Ну, он острит, короче, блюдо, по-моему, что ли. Смотрите, давайте я прочитаю. Обладает сладковатым, слегка камфорным ароматом, напоминающий запах сосны и пряным, горьковатым, острым вкусом. То есть, понимаете, выглядит он вот так вот, розмарин. Это, видать, вот эта трава так выглядит, да, и что дерево. Ну, а сами такие коротенькие сучки, короче. Так, интересная трава. Запах через интернет, да. Растет она там на везу. Да. Она растет. Я не договорил уже, кстати. Неправильно чеснок чистишь. Долбани. Ну, я вот так вот чищу, как могу. Не знаю, там его как-то давят, еще что-то делают. Чесноковыжималку. Я вот чесноковыжималка есть у меня, но в чем дело? В том, что ее потом мыть надо долго. Вот такая вот чесноковыжималка. Ее потом больше моешь, чем, это выжимаешь. И вся она так вот просто взял ее и порубал мелко. Угу. В Уснере, да, вот насчет Уснеря, там в Уснере картошка растет в парниках. В парниках садят картошку. И она там, конечно, стоит тоже сумасшедшие деньги. Угу. Так, все у нас 0 минут. Так, давайте. Ой, блин, точно. Что-то я его передержал. Аж до черноты я ее поджарил. Так, стоп. Ну ничего страшного, такая вот даже мне больше нравится, когда вот так вот она немножко... Так, выключить надо, господи. Выключил газ. Газ выключил. Так, все, немножечко она у нас как вот такой цвет угля приобрела, да. Ну, я думаю, это только придаст пикантный вкус особый. Так, закрываем, пускай доходит. Это у нас здесь перчик с чесночком и розмарином. Так, дальше. Что будем делать дальше-то? Макароны варить надо, наверное, да? Так, макароны, давай, макарошки. Бюджетные. Так, в прошлый раз я варил, вот делал запеканочку с такой вот, ну, подобной, да, там другая была, там доширак я делал, да, но вот такого бич-пакета. И сейчас я все-таки решил более здоровую макароны применить. Так, у меня тут все завалено какими-то пакетами. Очень сложно. Вот! Вот эти макарошки. Вот это самое то. Сейчас вам их засвечу. И вы представите, что за макароны. Вот, я их еще брал. Наверное, я их брал еще. Когда я их брал? Вот такие вот макароны. 400 граммов. Они что-то дешевые. Айгуль это у нас продают, айгуль.
Челябинск. Это произведено... изготовитель Челябинск. Они чуть недорогие, они 25 или... Ну, не дороже 30 рублей вот за пачку. Вот такую вот. Так, теперь что мы делаем-то, люди? Нам надо кастрюлю, да? Кастрюлю. Вот такая кастрюля пойдет? Пойдет. Так. Так, давайте повыше его надо сделать, да? Так вот. Опс. О. Так, водичку. Кастрюля готова. Водичку надо. Так, короче, водичка у меня в банках. Уже отстоянная, фильтрованная. Все, чики-пики. Трехлитровые баночки, только в стекле воду держу. Только в стекле. Только в стекле. Никакой пластмассы я не признаю. Ну, еще можно в нержавеющей нержавейке. Да? Металл нержавейка есть такой, в нем держать. Если у вас есть нержавеющий стальной бак, допустим, можете, пожалуйста, в нем. Так, опять мы поджигаем старым дедовским способом. Наверное, все уже забыли, что это такое, спички. Но у нас вот есть спички и есть газовая плита. Оп. Оп. Подожгли, так аккуратненько затушили. И сюда. Тут специальная спичечная такая штуковина есть. Ставим, короче, поставили. Кипеть. Да? Так, до закипания, да? Ну и, значит, что нам надо сделать? Посолить, да? Посолить. Посолить. Соль. Или какую-то особую соль взять, специальную. Нет, давайте вот такую обычную. Вот такая вот есть соль. Обычная пищевая, самая такая дешевая. Столько хватит, я думаю, да? Хватит. Не будем пересаливать, потому что соль она вредная в больших количествах. Соль, да? Так, давайте-ка перемешаем все это дело. Побольше оба рубанула. Таким образом надо это отодвинуть чуть дальше. Вот так вот, а то я телефон поджарю. Жара нет, не идет? Не идет. Телефон поджарю, представляете? И будет жареный стрим. На самом деле. Так, пока прибраться, пока там закипает вода, новости какие-нибудь обсудить. Новости обсудить. Так, что пишет? Жареный стрим, ага. Я йодированную соль не использую в Якутии, вроде почти у всех дефицит йода. Ну, я обычную, да. Да, из пластмассы хрень, ага, соглашусь, ага, поэтому ее не надо. Желательно и пластмассу вообще исключить, и всю посуду пластмассовую просто выкинуть, и все. Да, уже давно вакцинировались. В феврале месяце еще спутник, да, вот эта вакцина, да, двухуровневая. Вот, сначала один укол, а потом через 2 недели второй укол. И причем, ну, кто-то там какие-то побочки испытывает после укола, там кости ломит, там температура, там еще что-то бывает, не знаю, какие симптомы. Ну, поставили, я, короче, не заметил даже, что что-то поставили, потому что никакой побочки у меня не было. Ни от первого укола, ни от второго. Единственное, что я заметил, что когда вот это вот укол просто я чувствовал, и все. Укол сам.
То есть, когда вам колят, значит, в руку, вы же чувствуете, да, если у вас там нервы есть какие-то, да, вы чувствуете. Вот этот укол я чувствовал, и все. То есть, что там было после укола, я этого не чувствовал. Ну, вернее, вот побочных никаких ощущений я не чувствовал. Поэтому, ну, а знакомые там, даже кто-то переболевал там чем-то, ну, допустим, сутки могла быть температура там какая-то 30, чуть ли не 38, у кого-то кости ломило там, значит, ну, короче, как ты чувствуешь. А я ничего не почувствовал. Мне даже показалось, что мне просто что-то вкололи, какую-то, не знаю, плацебо или что там, как это называется, водичку. Или каким образом. Ну, по крайней мере, после вакцины коронавирусом простудными не болел, вот этими болезнями. Хотя, в общем-то, пришлось изрядно поездить. Вот в июне месяце изрядно поездить пришлось. Через всю Россию, значит, мы проехали практически с Якутска на самолете до Новосибирска, а потом на поезде, аж на 2 поездах даже, до Крыма, до Симферополя. Потом еще там на такси, там то все. Короче, поездили очень хорошо. Очень хорошо поездили, и ничего я не подхватил, температуры ничего не было, поэтому... Ну, могу ли вам рекомендовать ставить вакцину? Это, конечно, каждого личное дело. Ага. Там, говорят, люди даже как-то не переносят, даже что умирают. Я знаю, слышал. Поэтому это все индивидуально. Если, конечно, у вас есть какие-то проблемы со здоровьем, то вам надо обратиться к врачу своему, лечащему, и он вам скажет, можно вам вакцинироваться или нельзя. Или даже сейчас, по-моему, список вот этих вот заболеваний где-то издали, которые относятся к невозможности делать вакцину, короче, вот таким образом. Так, что там, когда закипит-то? Ну, сами видите, да? Сейчас будем варить с вами макарошки. Макарошки будем варить. Самые дешевые, вот такие вот, какие я смог купить. Это у нас тут в Айгуле они продаются. Пачка что-то рублей 25 стоит. Вот такая 400-граммовая. Ну, мне нравится, да? Они такие мягенькие, вкусненькие. Добавишь потом туда этих майонезика или томатного кетчупа, да, значит, соответственно, у вас вообще будет шикардос. Так, да, шанс откинуться от ковид гораздо больше, чем от вакцины. Тромбоз от вакцины очень-очень редко бывает. Да, поэтому вот надо выбирать из большего зла, значит, из меньшего зла большее, да. То есть, конечно, она спутник, вакцина любая, она какой-то негатив несет. Но если вы, допустим, заразитесь тем же ковидом, да, то в случае, если вы привитый, вы его легко перенесете, да, или даже вообще не перенесете никак. А если вы не привитый, то вы будете болеть. Когда пройдет 6 месяцев, с первого укола надо будет идти на ревакцинацию, а то почти у всех антитела через 6 месяцев съедать полностью. Да, ага, ну поэтому вот мне вот уже надо будет. Ну там, по-моему, уже одним уколом ревакцинацию делают, поэтому не надо. Колбасило 2 дня. Ох вы как перенесли, да? Ну, видать, настоящим. Ревакцинирую спутником лайт. Побочек вообще не было. Ну, да, как Крым, ага. Ну, как Крым. Крым как Крым, там природа. Мы ездим в Крым за природой, понимаете, за природой, за морем, за вот этими ощущениями, ну, воздух,
мы ездим по таким местам, где хороший воздух, где чистая вода, море чистое. То есть, конечно, с той стороны, если рассуждать, что там все подорожало, как бы это и есть, да, но это везде оно подорожало, да, что там цены ломят, да, это все есть, да. Ну, если вы просто приехали оздоравливаться, вам особо трат не надо делать. Вам единственная трата это на проживание и на еду. На проживание и на еду. Угу. Воздух в Якутске вообще да, воздух ужасный. Ага, я знаю, что кто-то даже вот кислородные баллоны покупает, чтобы дышать. Чтобы дышать, ага. У кого-то дети не переносят вот этот угарный запах дыма, ага, то есть, ну, а родители работают, представляете, родители работают, потом не у всех, тут знаете, какие дорогие билеты у нас, чтобы вылететь летом? Это сумасшедшие цены просто стоят, не все могут это себе позволить, выезд отсюда, с республики куда-то на самолете. Так, берем. Ну, я все не буду, я, наверное, половинку, да? Хватит. Ой, хватит. Упало, столько оставили. Мне одному это не съесть. Так, ложку надо, ложку. Да, поэтому я знаю, да, что покупают даже кислородные баллоны здесь у нас специально, чтобы дышать можно было, представляете, да? Вот до чего вот это пожары лесные. Ну, конечно, да, ага. Да, ну съездили, да, там были где-то около месяца, поэтому поездили, посмотрели, ну, море оно есть. Кстати, в июне море оно чистое, народу меньше, море прохладное, как бы особо так не покупаешься там, что, значит, ну, все равно можно, ага, значит. Можно ходить, гулять, ага, значит, там по горам лазить каким-то, путешествовать. Меньше народу даже, кстати, даже лучше, чем вот эти вот горячий сезон самый, когда июль, август, ага, значит, вот это вообще пик. Самый трэш, особенно в Крыму, на южном берегу Крыма ездить там вообще. То есть, если хорошо, если у вас машина, да, машина, вы сели там, а если у вас машины нету и вы вынуждены пользоваться общественным транспортом, давайте-ка я, знаете, что сделаю, чтобы не слипались, немножко маслица сюда. Опс, вот так вот подолью. Когда маслица подольешь, макарошки не так слипаются. Да. Ну, вот сколько вот. Ой, кипяток брызжет. Поэтому, если вы туда ездите просто как бы за природой, за морем, за горами, за воздухом лечебным, вы особо не тратите. Вот единственное, что переезды, да, лучше, конечно, на такси ездить, на такси, чем там какой-то автобус, если у вас тем более чемодан, вы просто с этим чемоданом или два чемодана, вы с ними просто не залезете в автобус, просто не залезете. Может, значит, ну так, можно вообще по бюджетному, можно и на автобусах, но главное, чтобы у вас поменьше было этой сумок с собой. Можно на электричках можно передвигаться, по электричках вообще дешево, там что-то, не знаю, рублей 150, что ли, переезд. Вот, допустим, с Симферополя переехать куда? Допустим, Севастополь. Да, или, допустим, куда еще ходит? В Евпаторию электричка ходит. Добрый день, Елена. Добрый день. Готовим макарошки. Варим. Бюджетная у нас сегодня еда. Перчик я уже пожарил. Здесь, значит, перчик с чесночком поджарил. На гарнирчик
Везет им с инфраструктурой. Да, там делаются дороги, значит, мосты, о, аэропорт новый построен, да, то есть туда как бы деньги туда уходят, и они, в общем-то, деньги там не растворяются где-то, а что-то делают на эти. И прямо это заметно. Вот за это время, когда, значит, да. Вот можете покушать с нами. Ага, макарошки. Сейчас макарошки отварим. Так, подождите, я же таймер забыл ставить. А то я их Да и сколько минут? Так, так вот 5 минут давайте. 5 минут поварим. Не будем сильно их это переваривать. Помешиваем, чтобы не слиплись. Да, там прямо видно, вот за это время, за эти сколько, с 14 года, это 5 лет получается, да? Даже 6 лет, да? 7, да, уже сколько, 7 лет, да? За это время видно просто, ну, прямо, что все там осваивается, дороги, парки, инфраструктура, значит, все там делается. А дым, да, в общем-то, как бы вчера был дым, ага, а сегодня дыма что-то незаметно, ага, особо. Но сейчас все равно какая-то пасмурность есть, ага. Может быть, я уже привык и не ощущаю его. Но нам практически каждый день смс-ка приходит от МЧС о том, чтобы вот соблюдали вот эти вот, ну, в случае задымления, как бы не ходили на улицу, значит, не закрытые были окна, ага, значит, такого плана, не гуляли, ага, значит. Ну, пока дыма нету, ага, такого. То, что раньше было, ага, значит, вот этот вообще был. Прямо дым видно было, как он шел. Просто вот эти дымные вот эти полосы прямо видно было. Кстати, смотрел со спутника вот эти наши пожары, там, ну, просто это что-то нечто. Ага. То есть прямо видно, как вот этот дым, он вот так вот с места пожаров, да, он таким образом, значит, вот распространяется, и как он ходит. Ага. Ну, там может быть ускоренная съемка, но все равно видно. Так. Жарим, варим, парим. Так, видны все сообщения. Да, вот я не знаю, вот даже президент у нас выступал, значит, что вот эти вот все потопы, пожары, значит, да, они связаны с глобальным потеплением. Глобальное потепление. Причем наш вот местный президент Николаев об этом говорил, да, что пожары связаны с тем, что климат стал жарче. Ну и вот недавно президент страны тоже те же самые слова повторил. То есть, как вот в следующие годы вообще непонятно, что нам ждать. Потом у нас здесь большая суета по поводу, значит, оттайки вечной мерзлоты в связи с этими, значит, с этим потеплением. То есть у нас же, знаете, все, значит, здания, они, ну, с 50-х годов строятся только, с 50-х, 60-х годов строятся только на сваях. То есть такие вот 6-метровые сваи на глубину, там дырки бурят или же это самое. Раньше вколачивали эти сваи, а сейчас бурят и туда вставляют, даже, по-моему, больше. Вот такой вот длины бетонные сваи, потом где-то метра 2, короче, делают вот это вот, такой просвет между зданием и, значит, поверхностью земли, да, фундаментом. И только потом уже на высоте где-то 2 метра делают, уже строят дом.
Понимаете, да? Для чего это все сделано? Чтобы тепло дома не оттаивало почву. То есть, чтобы фундамент он не ходил. Понимаете, то есть сваи, они вот на такой глубине стоят. И если начнется оттайка, то грунта вечной мерзлоты, то соответственно, что будет? Будет катастрофа просто. Поэтому всех вот это потепление в Якутии особенно беспокоит. Вот здесь же пожары еще вот эти вот, они тоже свое дело. То есть у нас получается то, что облачность, вот эти не облачность, вернее, а небо, оно зашорено постоянно, да? И парниковый эффект создается определенный, тоже негативно. А сейчас, оказывается, дым от... Так, сварились? По-моему, сварились. Угу. Дым от якутских пожаров уже где-то на Аляске, там, в Иркутской области, в Красноярском крае, короче, он везде. Он сейчас всем уже надоел и всех достал. Так, что мы делаем? Так, надо вот это дело все. Вот есть такая вот штуковина, сито называется, да? Или дуршлаг. Вот таким эмалированная, да? Я обычно как делаю? Ну, еще тут, смотрите-ка, ТК 2,80. 2 рубля 80 копеек. Вот она. Посуда. Ничего сноса нету. Потому что запас прочности, видите, да? Все толстое. Поэтому ничего не происходит. Так, сейчас я солью макарошки вот сюда вот. Через этот дуршлаг. Так, полотенчика надо взять, а то я не смогу. Тут у меня раковина, короче. Сейчас я возьму и сюда буду просто тупо, ну, понимаете, да, буду сливать, процеживать вот сюда вот так. Над раковиной. Не буду этот вам процесс показывать. Вот просто слышите, да, что у меня... О, все. Так, все слил. И тут же вы все это дело... Оп. Во, готово. Макарошки 200 граммов отварил. 200, там 300, точно не знаю. Так, теперь что мы делаем? Я хотел их обжарить, да? Так, теперь что мы делаем? Сейчас минутку подумаю. Давайте на сковородке, да? На сковородке это все поджарим. Не будем портить эмалированную посуду. Есть вот такая вот кастрюлька. Ой, сковородка такая вот. Есть вот такая вот сковородочка хорошая, глубокая. Ну и сейчас мы... Опс. Так, эти чуть вот так вот я перенастрою штатив. Ножки расходятся. Куда ты ножка-то ушла, а? Я подрегулирую. Ножки гуляют. Так, вот так вот. Сейчас делаем. Наведем. Я подальше поставлю, чтобы не было жареного стримового, чтобы телефон не поджарился. Так, опять надо мне зажечь. Простым дедовским способом делаем. Берем спички. Электроподжига нету, поэтому самый простой, примитивная плитка, которой уже 40 лет или 50, не помню, 40 лет ей. Она нормально служит. Так, все. Ну, раньше я говорю, все. Ой-ой-ой-ой, задел ногой я. Извиняюсь, вас качает. Нормально делали раньше, вещи прочные были. Запас прочности на 1000 лет.
Так, пока я вот эти лишние здесь уберу. Вещи все. Так, хорошо было бы, конечно, оливковое масло, конечно, с вами. Оливковое масло. Но его у меня нет. У меня есть другое масло. У меня есть масло рыжиковое масло и масло ледяное. Но, по-моему, на нем жарить не то. А есть еще масло, сейчас скажу вам какое. Есть горчичное масло. Горчичное масло есть вот такое. Не рафинированное, но его тоже, его лучше в салате. Так что воспользуемся нашим обычным старинным дедовским методом. Масло подсолнечное, рафинированное. Так, сюда вот его, оп. Хватит. Да, сейчас это масло дорогое стало. Вообще 145 рублей вот за эту пришлось мне отдать бутыль. 145 рублей. А год назад я ее же покупал рублей за 80. Там еще какие-то скидки были. Вообще я вообще не понимаю, что за бред. Что за бред творится такой в стране, что все так вот резко подорожало. Вот так вот все резко подорожало. Так, берем. Так, огонек у меня там маленький, да, надеюсь. И теперь мы... Так, надо... Ой. Высыпаем. Легким движением руки. Высыпаем и обжариваем. Так. Обжариваем. Так, у нас заранее заготовленный жареный перчик. Вот здесь вот есть. Мы его тоже сюда же вытряхиваем. У меня специальная деревянная ложечка, чтобы не царапать вот эту посуду. Да? Так. Это сюда. И давайте с вами все это дело перемешаем. Что-то вот эта сковородка мне не нравится. У нее какое-то покрытие, и все равно пригорает. Все равно пригорает. Так, перец мы уже ложили сюда. Соль солили. Эту, когда готовили. Яичко что ли добавить? Не будем яичко добавлять. Так нормально, да? Так красиво все выглядит. Единственное, что я только как бы обжарю, да? И чтобы вот такая корочка появилась приятная на вкус. Обжаренная как бы. Макарошки, они вкуснее. Кстати, вот у кого есть гриль есть, очень рекомендую гриль использовать для запекания макарон. То есть у вас такая классная штуковина получается. Вот, если вы вот обычно отваренные макароны туда, значит, в гриль положите и буквально там 5 минут, не больше. То есть она у вас такая, как с корочкой с двух сторон. Такая вкусняшка, вообще обалдеть. Рекомендую. Я пробовал, ага, значит, и вот это. Когда мясо жаришь обычно, ну, на гриле, если мясо жарите вы, да, то потом после этого можно макарошки обжарить. И мясо с макарошками обжаренными вообще шикардос. Шикардос. Так, давайте. Ну, смотрите, совсем дешевые макароны, в принципе, не хуже, чем макфа, которая там дороже в 2 раза стоит. Ну, макфа, она делается из каких-то там сортов пшеницы твердых, поэтому сами макароны, они как бы такие тоже вкусные, и они жестковаты. Но мне кажется, что они жестковаты все-таки. Все-таки это макфа, она жестковата. Ну, обжариваем. Я помешиваю, чтобы она не подгорела. Все-таки вот это покрытие какое-то непонятное. Оно вроде бы есть, но оно как-то не совсем... Короче, прилипает опять к нему.
прилипает. Ну вот, смотрите, вот такая большая сковородка, сколько? Ну, двоим человекам точно хватит наесться. Двоим. Двоим человекам вот по глаза хватит. Этими макарон. Ну, у нас кроме макарон еще будет, там я открою тефтельки или фрикадельки. И будет у нас как бы еще к этим макарошкам еще дополнительно будет мяско. Так, вроде бы окей, да? Как вам кажется? Вроде бы окей. Не надо там дольше жарить. Она, вон, видите, слушайте, уже начинает как потрескивать. Потрескивать начинает, значит уже все в принципе. Так, берем, закрываем. И давайте чайник поставим. Чайник. Извиняюсь за чайник, но вот только такой остался один чайник. Так, это он немножко подгоревший у меня. Ну, поскольку на газе, там все, понимаете, да? Так, выльем все отсюда и... Ну, какие макароны без чая, да? Какие? Он немножечко, видите, почернел, но нормально, он не хватает, а? Хватает. Надо как-то чем-то будет эту гарь ее. Так, все, больше тут, а то будет переливаться носик. Носик вот так вот. О, с этой стороны он красивый. Представляете? Так, ладно, все, сейчас лишнее убираем. Убираем лишнее, ждем пока чайник. Так, надо огонь-то побольше поставить. Ой, что-то я врубил там. У нас это самое пламя начало оттуда. Так, уберу я пока это масло все. Масло все уберу. Чтобы ничего не мешало. Как вы говорите, как вы знаете, на кухне должно быть все на своем месте, иначе бардак, и вы в нем запутаетесь. Водичку кипятим, чаек. Кстати, пока вот этот заварник, я его там, то, что было, я уже 2 дня назад это заваривал, я сейчас это вылью в унитаз. А вы куда чай деваете, вот эту шару эту? Тоже в унитаз выливаете? Наверное, да? Потому что в раковину его сливать не рекомендуют. Потому что это самое забьется там эта вся сантехника, потом придется тут сантехников вызывать, деньги им башлять. Так, это что у нас? Ой, это вообще... А может Иван чая заварить? Давайте-ка Иван чай заварим с вами, да? Вы любите Иван чай пить? Вот такой вот есть Иван чай. Это, кстати, мы собираем его сами. Вот смотрите, да, здесь даже баночка так вот подписана, что в 2019 году собрано. Ну, с ним ничего не бывает, а? Поэтому ничего страшного. Даже тут, по-моему, тут даже свежее чай. Это вот прошлогодний чай, просто эта этикетка, она с 2019 года. Вот Иван чай, вот смотрите, вот такой вот Иван чай. Сами собираем, сами ферментируем его и вот завариваем. Так. Иван чай, замечательный чай. Берем нашу
заварничек наш и насыпаем. Ну, короче, так вот видно, там я насыпал сколько, да? Вот столько я насыпал. Сейчас уже вечер у нас. Сейчас, кстати, я сейчас вам скажу, сколько времени у нас. У нас сейчас время 8 часов 30 минут. Представляете? Так, и еще я добавляю сюда, в этот же чай, ягоду боярышник. Вот, видите, да, боярышник есть. Боярышник добавляю. Ну, несколько ягодок вот таких вот. Несколько ягодок. Уже плохо фокусируется, надо свет что ли включать. Давайте вот 4 ягодки добавим. 4 ягодки боярышника. Сушеные ягоды. То есть вот такой чаек можно в принципе его пить всю зиму. То есть вы вот эти вот сушеные ягоды просто имеете и все. Потом я беру черемуха. Черемуха есть. Вот черемуха. Вот. Видно, да, черемуха. Ну, фокусируйся ты. Уже света не хватает, представляете? Вот черемуха. Да что такое? Вот. Показывает, да? Вот черемуху. Тоже вот столько вот. Этот запарник тоже я туда накидываю. Потом беру вот это вот можжевельник, ягоды можжевельника. Вот. Можжевельник с Крымом. Его тоже туда же закидываю. И еще один маленький секрет. Я ложу туда чаек для остроты вкуса, для аромата. Гвоздику. Ну, буквально всего лишь пару таких вот, ну, 3 штучки хватит. 3 гвоздички вот таких вот, потому что она довольно острая. Вот видно, да? Вот гвоздику. Вот это 3 штучки хватит вполне. Для того, чтобы придать пикантность и аромат особый чаю. Потому что иван-чай, он сам по себе-то, как вы понимаете, он, ну, он запаха как бы, ну у него есть, да, запах. Но такого, он травяной как бы запах больше. Так, сейчас, короче, все это я положил. Сейчас у нас чайник закипает. И мы с вами завариваем чаек. Чаек завариваем. Потом садимся за стол и начинаем все это дело дегустировать, пробовать, кушать. Я очень голодный и сегодня не ел полдня. Поэтому аппетит у меня хороший. Надеюсь, я все слопаю. Ну, половину. Вот эту, конечно, сковороду макарон я сейчас не съем. Мне ее на 2 раза вполне хватит. Откроем еще там тефтельки или фрикадельки. И посмотрим на них, что они из себя представляют. Ну, что-то было. Ну, нормально, да, но большой объем, в принципе. Сколько там, 1,5 литра или 2. Надо время для закипания. Ну, газ надо ставить счетчики. Если вы поставите счетчики, то у вас вообще минимальные будут растраты по газу. Там люди тратят там 100 рублей, по-моему, в месяц, а даже меньше. Если особо вы не готовите, даже меньше бывает у кого-то. А так вообще ежемесячная оплата за газ 200, по-моему, 50 рублей. 250 рублей я плачу. Вот. Ну, можно безлимитно ее использовать, этот газ. Хоть целый день можно жарить, варить, там, парить, там, кипятить, что хотите на газе. Очень удобно. В том году, кстати, или в этом году приходили, кстати, у нас газовики, обследовали плиту вот эту вот. Ну, нормально все, нормально. Порекомендовали ее как бы поменять, но какой смысл менять? Зачем? Пока я не вижу смысла особого. Электроподжиг он мне, в общем, не нужен, если можно газом, обычной спичкой зажечь. Вот, все, чайник закипел.
Так, теперь мы зальем, зальем. Так, ой, горячий. Ой, горячий. Так, сюда уберем. Так, не треснет, надеюсь. Глина-то не должна треснуть, да? Китайский фирменный чайник с Китая. Вот в таком чае надо, чайник, запарнике надо чай заваривать. Так, и теперь мы наливаем. Ой. Ой-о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 й. Опс, все, хватит. Хватит. Закрываем. И можно еще укрыть этим самым. Вот я сейчас укрою. Так, ладненько, давайте я сейчас вас всех переставлю на то место, где мы сидели за стол. Так. Так, минутку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Подождите, тут у меня ножки сложились. Ножки сложились. Блин, как их... Мне приходится... Так, давай. О, все. Так, вот. Поворачиваем. Так, и сегодня 6-е же число. Вот 6-е. Перевернул я этот численник. 6-е сегодня. 6 августа. Самый замечательный месяц в году. Август. Так, темновато или нормально? А потом, если надо будет, я свет включу. Так, вот заварник. Этот вот. Ну, для того, чтобы, как это принято, да? Сейчас укроем его полотенчиком, чтобы он у нас лучше, покрепче настоялся, да? О, вот так вот полотенчиком укрыли. Поставили на досочку. Даже можно на эту поставить, да? Вот сюда вот мы сейчас поставим его. Опс. Так вот все это ставим, закрываем. Так, пролилось сюда, к сожалению. Сейчас я вытру. Там что такое жужжит на улице-то, а? Машина какая-то под окном встала. Тарахтелка. На ночь глядя. Так, а если свет включить, как будет? О! Супер, да? Нормально? Со светом-то вообще супер получается. Так. Так, надо стол немножко вытереть, чтобы было красивее, да? Правильно говорю? Надо же, чтобы красиво все было в жизни. Надо, чтобы все было красиво. Надо, чтобы все было красиво. Так, вот у нас крымские эти ласточки на гнездо, а это лев, царь лев с Воронцовского дворца. Оттуда. Так, ну и что? Так, все, давайте начинаем. Так, короче, еще что. Вот есть вот такие вот фрикадельки в томатном соусе, да? Фрикадельки, они, значит, сейчас вам скажу. Консервы, состав продуктов: соус томатный, свинина, говядина, соль пищевая, лук репчатый, перец черный, перец душистый. Короче, вот такие вот фрикаделечки есть в томатном соусе. Есть вот такие фрикаделечки.
в сметанно-томатном соусе. Тот же состав, только соус уже у нас какой он? Сметанно-томатный, то есть сметана добавленная. Вот такие тоже фрикаделечки. И есть ой-ой-ой, тефтели. Тефтели. Чем вот тефтели отличаются от фрикаделек? Интересно мне стало. Интересно мне стало. Так, а где был телефон? Так, сейчас я... Чем же отличаются? Отличия... Сейчас я так и наберу в интернете. Фрикаделек от тефтелей. Отличие фрикаделек от тефтелей. Также в тефтеле, в отличие от фрикаделек, крупнее по размеру. Тефтели, в отличие от фрикаделек, тефтели крупнее фрикаделек по размеру. Их не добавляют в суп. Тефтели, вот что. Тефтели готовят в духовке под соусом и подают с гарниром, таким как картофель, рис, гречка, макароны. Мол, видите, да, тефтели. Значит, фрикадельки это просто прокрученное мясо, расфасованное. Расфасованное маленькими шариками, которые варят в бульоне и подают вместе с супом. О, фрикадельки. В тефтели, в отличие от котлет, не обязательно добавляют хлеб. По технологии он нужен, чтобы удержать влагу фарша. Так как тефтели запекаются в соусе, особый рецепт. Короче, понятно. Ага. Фрикадельки это для супа, а тефтели это как отдельное вот такое, это можно как типа котлетки такие, да. Короче, тефтели там сметана на томатном соусе и тефтели в томатном соусе. То есть у нас вот в разных соусах они есть. То есть есть. Давайте откроем тефтели и фрикадельки откроем. Вот эти две банки откроем. Идти в сторонку. Заодно продегустируем. Посмотрим, что почем. Стоит ли их брать. Главпродукт вот, выпускает. Дата указана на крышке банки. Так, понятно. А где сделано-то это все дело? Орел продукт. Орел. Ну это где-то под Москвой, да? Орловская область. Город Мценск. Так. Вот. Так. И тефтели. Кстати, посмотрим, так или это не так. Так, давайте вот эту сюда отодвинем ее. В сторонку. В сторонку. Так. Мне надо посудину. Чтобы это вывалить все дело. Удобно то, что вот такая открывашка, и не надо что-то придумывать, да? Так, я же протирал. Говорят, даже банки надо мыть. Ух ты, смотрите, как легко она. Опс. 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 Так, это мы выкидываем. Хорошо, когда мусорка под рукой, рядом. И давайте мы потихонечку. То есть вот такая вот жижа, сметанно-томатный соус. Это мы открыли фрикадельки с вами. И сами фрикадельки, вот они такие по форме. Маленькие, кругленькие. Запах, дайте понюхаю. Ну да, мясом пахнет. Знаете, чем пахнет этим? Пахнет тушенкой. Тушенкой пахнет. Так, сейчас же оно будет падать. Сейчас же оно будет падать все потихонечку
помаленечку. Ну что-то мало, да? Смотрите, по-моему, нифига тут мало совсем этих. Больше жижи вот этой вот. Ну ничего, он как это, подливка пойдет, да? К гарниру подливка. Так, все, все мы отсюда вытащили. Фрикадельки. Так, и теперь откроем банку тефтелей. То же самое в таком вот этом самом соусе сметанно. Так, еще надо тарелку одну. Таким же легким движением руки банки эти где-то по 70 рублей что-то. Или даже дешевле. Слушайте, я дешевле брал. Эти 55, по-моему. 55. В магазине в одном. Там более-менее можно подешевле купить. О, а тут, смотрите, какой-то другой совсем. Так, выкидываем. Так, еще ложку надо, да? Еще ложку надо. Тут он густой какой-то, вот этот вот. И, по-моему, здесь больше, это тефтели, меньше соуса. Так, вот, давайте так вот перекладываем. Угу. Ну, смотрите, они по размеру, что фрикадельки, что тефтели, они примерно одинаковые. Вот они такие, смотрите. То есть вот это у нас фрикадельки. Ой, тефтели вот это, путаю я, ё-моё. А это тефтели. Ой, фрикадельки. Фрикадельки, вот это тефтели. Вот в этой руке, которой я держу, вот это вот у нас фрикаделька. А вот это тефтелина. Ну, и это говорят суп. Но это получается вот это типа суп. Даже бульон такой. То есть вы просто взяли вот это, разогрели. И у вас уже типа бульон, фрикадельки в бульоне, в супе. Понимаете, да? Уже готовый продукт. Так, теперь мы эту кашу сюда всю выливаем. Так, вытряхаем всю ценный продукт диетический. Так, давайте-ка все-таки я состав прочитаю. Так, тефтели, стерилизованные. Состав: говядина, свинина, рис, лук репчатый, порошок яичный, соль пищевая, специи, соус томатный, тырым-бырым. Так, все. Энергетическая ценность 527 килоджоуля тефтели. Так, а фрикадельки? Фрикадельки. Так. Состав продукта: фрикадельки, соус сметанно-томатный. Состав фрикаделек: говядина, свинина, соль пищевая, лук репчатый, перец черный, перец душистый, зелень укропа. То есть у нас сюда входит только говядина, свинина, соль, лук, перец. Так, а в фрикадельках у нас говядина, свинина, рис, лук, репчатый, порошок, яичный, соль пищевая, соус томатный. Да примерно одинаковый состав. Единственное, что порошок яичный не добавили. И все. То есть никаких круп я не вижу в этих банках, чтобы крупы были. Так, кошке надо эти банки оставить, пускай она их облизывает. Вот у кого-то там кошки летучих мышей ловят, а у нас кошка, она ничего не ловит. Ни тараканов, ничего не ловит. Ее только корми вискосом и все. Так, название видно. Ага, морковку. Так, сейчас морковку не кладешь. Сейчас я прочитаю. Макароны ничем не испортишь. Главное не перегревать. Ага.
У меня комментарии, они почему-то отключаются, ага. Поэтому, значит, тут мне приходится потом их вызывать на телефоне. Сейчас эмаль не та, что раньше, да, согласен. Вот эти все посудины, в которых я сейчас готовил, ну, кроме сковороды, значит, они все еще вот те самые советские. И сноса им особого и нету. Дыма нет в городе, да, дыма сильно не наблюдается. Может, я уже привык, ага, как бы, но вроде бы сегодня не было дыма. Так, мальнита неспроста, наверное. Макароны ничем не... Главное не переварить. Точно, точно, совершенно точно. Морковку не кладешь. Ну, я вот... морковки нету, ага. Что-то даже я не видел. Я вот был в магазине, или она продавалась, ага, или не было ее. Короче, я вместо морковки пожарил перец с чесноком. И, значит, вот это самое... Так, все. Так, вот такие вот блюда у нас, короче. Давайте будем теперь мы что делать с вами. Вот это мы все раскрыли. Это Нет, это надо сюда переставить, да? Это сюда. Это сюда. Так, вот у нас макароны какие стали, смотрите. Оба. Вот такие вот макарошки. Ну, естественно, у нас сковорода большая, куда я один ее не съем за раз. Так-то съем, конечно, но не сразу. То есть в 2 раза съем. Сначала сейчас поем, а потом... Так, теперь что мы делаем? Мы берем тарелку такую вот. Так, ложку надо чистую опять взять. Ложку. Такая вот ложка пойдет. И накладываем макарошки накладываем. Ложка маленькая. Ложка маленькая. Вам не видно, да? Макарошки. То есть вот, в принципе, даже 3 человекам наесть вот так. Ну, если двум точно хватит. Вот смотрите, я положил сколько макарон сюда, да? Смотрите, сколько я сюда макарон положил. Ну, по-моему, хватит, да? Так, теперь это я убираю. И положу сейчас еще вот этих вот фрикадельки вот эти вот. Парочку, да? Парочку фрикаделек. Что тут такое? И парочку тефтелек. Тефтельки вот такие вот. Раз. Вот это тефтели. Они у нас такие какие-то по цвету более, да? Ну тут, по-моему, и морковка, и все подряд есть. Мне кажется, вот в этом вот соусе, ага. Он какой-то похож, как будто кабачки или что тут, баклажаны. Так, все, хватит. Ну и можно еще полить вот сверху. Давайте я не этой полью, а вот этой вот. Этой жижей полью сверху. Вот так вот. О, замечательно. Подливку не надо готовить. Вот. Тут даже, по-моему, точно есть эти самые. Что-то я пропустила завязку фильма и теперь ничего не понимаю. Ну, мы, короче, кушать готовим, поскольку я голодный. Решил вот так спонтанно, короче, еду приготовить. Мы готовили, значит, макароны. То, значит, здесь еще у нас содержится, что я хочу сказать, здесь жареный перец и, значит, чеснок в перемешку. Ну, тут специи и так далее. Потом мы отварили макароны. Значит, все это зажарили на сковороде. Вот таким образом. И сейчас открыли 2 банки. 2 банки, значит, 1 банку тефтелей. Вот они, тефтели, вот они. Тефтели, вот это.
тефтели. Состав я читал, он примерно одинаковый, но у него почему-то у тефтели вот такой вот бульон, да, вот такая вот каша. А у фрикаделек они вроде бы чуть поменьше, хотя в принципе такие же, да. Тут вот такая вот жидкость, жижа. Ну, я вот ей немножко полил. Вот это вот, да, как бы это, как у нас подливка, да? Подливка так называется в столовых. А вам с подливкой так спрашивают. Макарошки с подливкой вам? А ты говоришь, да, подливки там не жалейте подливки. Кстати, с подливкой макарошки лучше заходят, если вы знаете. Так, все это сейчас убираем. Сейчас я еще ничего не пробовал. Даже не знаю. Потом мы с вами заварили вам чай. Вот тут вот заварничек стоит, вот заварничек видно, да? Вот вверху, вот, видите, да, заварничек стоит. Иван-чай, отсюда он накидал разных ягод сушеных, ага, там, значит, черемухи, боярышник, можжевельник. Короче, вот это все оно стоит, настаивается. Сейчас мы вот в этот вот стакан, вот в этот вот стакан нальем. Это, кстати, стакан, подстаканник железной дороги. Только не думайте, что я вот туда это. Я его купил официально, у меня даже есть подтверждение, коробка от него. Куда я делал? Где-то тут была, блин, коробка. А, вот она. Сейчас я вам покажу, что это все у меня. Вот, видите, коробка из-под подстаканника. Я его приобрел в поезде. Подстаканник классический, латунь. Видно, да? Тефтели из банки нынче не те. Тушенку еще можно есть, а все остальное сомнительно. Ну вот, попробуем. А я взял, я вот эти тефтели банки такие брал, да, вот такие вот. 55 рублей, вот такая вот, 300, сколько здесь, весовка какая у нас? 325 граммов, вот такая вот большая банка, 325 граммов, 55 рублей. Ну, я думаю, это, раз взять, попробовать-то можно, да? А потом все готовить, это целое дело, да, эти тефтели готовить самому. Да время сколько потратишь-то, ё-моё, блин. Времени и так нет. Вот. Так, ну что, давайте пробовать. Чем едят эти самые макароны-то? Вилкой или ложкой? Вилкой или ложкой макарошки едят? У кого-то, я знаю, вообще вилок нет. Все ложками едят. Ну, а мы будем с вами по-культурному дегустировать. Так, пробовать вилкой, да, вилкой. Слюньки текут, пробуй. Хороший подстаканник. Да, латунь, он тяжелый. Ё-моё, латунь. Павелецкий вокзал, вот смотрите. Павелецкий вокзал, оказывается, можно историю изучать по подстаканникам. Он построен в 1900 году. Ему получается, сколько? 121 год уже. Ну, вот это вот железная дорога, поезд. Смотрите, да, поезд у нас во Владивосток. Вот кто-то даже до Владивостока ездил. Но мы тоже были во Владивостоке. Тоже туда на поезде приехали. Калининград, Москва. А, мы, почему я вру? Мы на самолете туда приехали. А с него уже на поезде поехали. Калининград, Москва. Вот такой вот современный поезд РЖД. Латунь, очень прочный. И вот граненый стакан классический такой. Вот. Так, что там, кто еще пишет? Так, я бы ложкой делай, вилкой. Ну давайте опробовать макарошки сначала. Макарошки. Я могу сюда, в принципе, еще подлить там майонеза, там томат. Ну, поскольку есть вот этот подлива вот это, да, я налил ее с фрикаделек, то, я думаю, не надо уже вот этих вот других никаких. Давайте пробовать за ваше здоровье. Нормально, мягко. Ну,
Макароны как макароны. Макароны как макароны. Знаете, ну что сказать. Даже и прибавить, и убавить нечего. Ну, классические макароны, вот эти как рожки, да? Рожки это называются, по-моему, такие вот. Да, почему-то я не стал видеть в продаже вот этих обычных макарон, как раньше макароны были. Такие длинные, с дыркой в середине, ну, по центру, да, с дыркой. Вот сейчас их нету. Почему-то сейчас появились спагетти появились, а вот эти макароны я их практически не вижу. Их что-то не, их перестали выпускать, а раньше мы только вот макароны ели вот этих, с которые с дырочкой были, такие длинные, типа соломки, и дырочка внутри была. Такие палочки. Очень вкусно было. Макароны по-флотски на сковородке. Нормально, нормально. Очень вкусно. Сейчас я еще чаек налью. Здесь мы с вами с чайком покушаем. Потом посчитаем бюджет. Сколько это все ушло бабла у нас. Деньжат сколько потрачено. И стоит ли ходить в Макдональдс или лучше вот макарошки дома готовить. Так. Почему же комментарии у меня пропадают? Есть неудобно. Ну, кто-то даже руками ест. Я знаю. Все, что возможно. Так вот берем. Да? Чик-чик-чик. Ну тут солидно, да? Солидная доза. А причем, это я, по-моему, треть только. Треть сковородки из 200 грамм получается. На сковородку 200 грамм где-то макарон ушло. Понимаете, да? А это треть. То есть тут макарон граммов сколько? 80 получается, да? Ну давайте теперь пробовать что сделать. Начнем с фрикаделек. Так, ножик где у меня? Сейчас будем проводить экспертизу. Разрезаем. Так, смотрим структуру. Структура, давай наводись. Вот такая вот структура. Ну, короче, фарш, мясо, говядина, там специи какие-то. Этих самых нету, у крупы нету. Давайте. Ваше здоровье. Ну, мягкая такая, а? Или есть? Нет, нету. Единственное, что они холодные. Можно было их разогреть в микроволновке. А так они вкусные, слушайте, вкусные, вообще замечательные. Надо было, можно было разогреть их в микроволновке. Давайте, кстати, разогреем, потому что уже я болтаю слишком много, долго. И уже макароны подостыли. И заодно разогреем эти самые. Вот это мясопродукт наш. Ну, как-то привычнее, да? Так, тут микроволновка рядом у меня, поэтому я ставлю. Да. На 1,5 минуты. Так, а пока у нас разогреваются макарошки, мы чаек наливаем в наш фирменный подстаканник. Так, чистый он, чистый. Так, вот тут начинает подтекать. Вот так вот. Чаек Иван-чай с ягодами. Пейте Иван-чай, будете здоровые, как говорится. Ни к вам никакая болезнь не пристанет.
Вот такой по цвету. Так, давайте я пока залью кипяточком еще. Потому что можно его пару раз заваривать точно. Пока чайник горячий, я залью. Пускай он дальше настаивается. А запах-то какой, а, слушайте, ну это не передать просто запах. Какой аромат. Ну, конечно, надо чаек с вареньем. Вы все знаете, чаек надо с вареницем обязательно. Вот эти конфеты сейчас поганые пошли. Я не знаю, их вообще не рекомендую. Шоколад тоже не знаю, что-то тоже поганый какой-то. Что туда добавляют, я не знаю. Но с вареньем, у нас есть клубничное варенье. Здесь вот я уже отъел. Клубника. Клубника сам варил варенье. И есть еще, тоже отъел я тут банку, короче. Это у нас это самое вишневое варенье. Я туда ягоды выловил, поэтому остались одни, в общем-то, эти. Один сироп остался. Ну, тоже вкусный, естественно. Тоже вкусный. Так, шторки я закрыл. Так, еще верхний свет надо включить. Оп. Вот. Вообще у вас с вами подсветочка суперовская. Так, разогрелась. Разогрелась. Ой, горячая. Разогрел. Во. Все. Давай, так, фрикадельки я попробовал. Теперь тефтели будем пробовать. Они как раз разогрелись. Сначала их порежем, посмотрим. Так, вот такой вот. О, видно, да? Ну, по-моему, тут какая-то крупа есть, что ли? Мне так кажется. Да, фокусируйся ты, ё-моё, блин. Как, вот так вот сделать, да? О, вот такая вот структура. Сейчас попробуем фрикадельку. Тефтелину. Она более мягкая, более такая нежная. Вообще вкус. Обалдеть. Мягенькая, нежная. Вкусняшка. Вкусняшка. Ну, 50 рублей она стоит, конечно, этих денег. Вот это. Ничего лучше жареной картошки нет. Приятного аппетита. Спасибо. Вот насчет картошки все-таки я не соглашусь. Жареная, да, это немножко вредно, да, у нас, да, как бы. И картошка, в ней крахмалы содержатся в картошке. То есть не всем она рекомендуется. У кого, значит, есть гастрит, там, то все, там такое, 5-10 болезни, заболевание картошка. Картошку много есть нельзя. Конечно, картошка она вкусная, да, все жареное особенно, да, мы любим все это блюдо, но ее тоже переедать не надо. А почему вот вы же не будете постоянно есть одну картошку, да? Вот 2 дня поедите картошку, вам она уже поперек горла будет вставать. Вы захотите что-то другого, вот захотите макарошек отварить. Вы захотите там какой-нибудь риса отварить, там еще что-нибудь, гречки отварить, да, то есть, ну, оно все вкусное, в меру. Не надо переедать, не надо одно и то же переедать, и там, все это вредно. Переедание, обжорство там и так далее. Одно и то же есть тоже не надо. Надо менять рацион там, чтобы организм питался разнообразной пищей. Так, ну и теперь еще эту фрикадельку съедим.
Вот смотрите, какая у нее структура. Видно, да? Такая вот. А она более мясная, мне кажется. Фрикаделька более мясная. И она более плотная. Вот как разогрел, она вообще стал вкус вообще бесподобный. Вообще, ну это вот как фаршик, как будто бы вот просто фаршик, перченый, в меру соленый, ага, мягкий такой, нежный вкус, ага, значит, вот, вот этим, ну, слушайте, я даже не думал, что так вкусно будет. Я даже и не думал. Зачетно, зачетно, короче, вот эти консервы зачетные. Даже, по-моему, в сметанно-томатном соусе она вкуснее, чем просто в томатном. Хотя я думаю, что и в томатном, да, соусе тоже они вкусные. Ну, по цене, представляете, 55 рублей банка. Там 325 граммов. 325 граммов. У нас котлета сколько стоит в столовой? 100 граммов 100 рублей, да? А здесь 325 граммов, ну бог с ним. Убираем там эту подливу, да? Половину даже, да? Ну не половину, да, ну, да грамм 200, допустим. Получается, вот эти вот весят, да? Там 100 граммов подлива, да, 100 граммов, там 250, да, грамм. Получается чистый вес вот этих вот, хотя можно было и взвесить, да? То есть по цене 55 рублей, 250 граммов, как вам? Или вы будете в столовке там покупать эту котлету по цене 100 рублей за 100 грамм, да? Нет же разницы, да? Причем тут уже приготовлено все. А в столовой там тоже непонятно. Ты придешь в некую в столовую, а там оно лежит, они же разогревают сейчас все. То есть, когда это приготовлено, непонятно. Непонятно. Так. Да, картошка. Конечно, в следующий раз, может быть, если удастся стрим провести. Вот да, посмотрите, структура какая. Видно, да? Вот. Это у нас тефтелина. Так, давайте берем ее. Она вообще нежная. Нежная, мягкая. Боже мой. Какой вкус, а. Ну, вот так вот куда-нибудь, не знаю, если машина есть, да, допустим, машина, да, поехал куда-нибудь в отпуск на машине, да, заехал там на базу какую-то, да, или в этот мелкооптовый магазин, взял-то этих вот, коробку этих тефтелей с фрикадельками, и все. И все. Хватит на целый отпуск. Не надо там по столовкам ходить. Макарошки тоже можно отваривать. Да? Ну, потратишь ты час, допустим, да, на приготовление пищи. Но зато она будет это самое нормального качества. А непонятно, что там в столовках дают. И что там, как готовят. Вообще я не знаю, а что они туда добавляют. Тут хоть сам известно, что готовишь. Бесподобно, короче, бесподобные макарошки. Так, я же хотел посчитать бюджет. Какой бюджет у нас? Кстати, заметили, я без хлеба ем. Обычно я люблю с хлебом, но что-то здесь у нас макароны. Они вроде бы тоже из муки делаются. А, короче, без хлеба ем. От хлеба еще говорят, толстеют, да? Сильно толстеют. Живот появляется, жирок там лишний. Хотя, в принципе, холод лучше все-таки переносить, когда у тебя есть лишний килограммчик в запасе. Он как-то
Жирок этот даже на морозе согревает. Почему вот аборигенные народы на севере, они такие вот, все такие прижимистые, такие плотненькие, полненькие. Вот как раз для того, чтобы выжить в северных условиях холода, зимы, лютой стужи. Потому что жирок так греет. Вот представляете, тюлень, да, который живет, или морж, он живет там в океане, да, там температура плюс там 10 или там плюс 7 градусов. Как ему выжить? Вот за счет подкожного жира, который их греет, они живут. А если бы морж был худой, он бы замерз просто там и все. Да? Или вот белый медведь тоже толстый. У него еще шерсть есть, как бы, да, у этих самых животных. Как бы вот у млекопитающих есть шерсть, которая греет, да? А у вот этих моржей, потом тюленей, у них же нету шерсти. Они вот за счет подкожного жира и греются. Все, скушал я. Все, спасибо. Вкусняшка. Всем рекомендую. Всем рекомендую. Так, теперь мы давайте посчитаем с вами, сколько бабла у нас мы потратили на эту нашу с вами трапезу. Сейчас я калькулятор принесу. Ой, ой, что-то я наелся, хорошо. Хорошо, это когда такой звук, значит, ты покушал хорошо. Так, у нас есть калькулятор. Вот такой вот калькулятор. Включаем его и сейчас будем считать. Так, макароны. Макароны. 25 рублей. Макароны. Так, 25 делим пополам. Сколько у нас получается? 25. Ой, что-то не то нажал, блин. 25 делим на 2. 12 рублей. 50 копеек. Так, обошлись у нас макароны. Вот на эту сковородку. Дальше. Тефтели, да? Тефтели. 55 рублей, да? И то я сколько? 2 тефтелины, да, съел всего. Сколько это? Ну, рублей 15, да? Рублей 15. Не больше. Потом я съел 2 фрикадельки, да? Фрикадельки. Ну, они даже меньше. Рублей там... Сколько? Ну, 12 рублей, да, допустим. Потом перец. Вот этот перец, ага. Один перец, ну, сколько он там стоит? Подождите, я брал по акции этот перец. Ну, допустим, 100 рублей килограмм. Один перец, сколько он весит? Граммов 200, да, и 150, 90, ну, сколько, 10, да, подождите, почему? Рублей 20, да, перец? Рублей 20. Так, дальше. Чеснок. Ну, я не знаю, тут, наверное, рублей, его совсем мало. Ну, давайте 5 рублей. Чеснок. 5 рублей. Так, еще что? Растительное масло. Растительное масло. Так, сколько? Ну, я не знаю. Ну, там каплю, я не знаю. Ну, 2 рубля, да? 2 рубля. Растительное масло. Так, макароны. Перец, чеснок. Еще ложил эту самую приправу розмарин. Ну, я не знаю, там капли вообще, там, наверное, копейки какие-то. Не будем, наверное, их считать. Потом укроп тоже насыпал чуть-чуть.
перец насыпал чуть-чуть. Ну, наверное, не будем натащить вот эти вот мелочи все. Итого, подсчитываем, сколько у нас бабла ушло. 12,5 плюс, где тут плюс? Плюс где? А вот плюс, большой какой. 15 равно 27,5, да? Плюс 12 равно 39,5. Плюс 20 равно 59,5. Так, плюс 5 равно 64,5. И плюс 2 равно 66,5. Ну, бог с ним, 70 рублей, да? Округлим. 70 рублей. Вот такая вот здоровая тарелка. Ой, кастрюль. Господи, я уже заговариваюсь. Вот такая здоровая у нас. А, ну, да, это вот эта тарелка. Тарелка. Не, вру. Я опять что-то не то. Я целиком считала. А то есть тарелка это даже еще дешевле. Я же, подождите, ее не целиком, да, макароны эти взял. А сколько? Треть, да? Треть. Господи. Треть макароны. То есть макарон мы, получается, 12,5 рублей. 12,5. 12,5. Делим. О боже. Он это самое уходил, да? Эфир уходил. Чат видны все. Ага. Короче, получается, делим на 3, 12,5. 4 рубля макароны. 4 рубля. Пересчитываем. 4 плюс 15 плюс 12 плюс 20 плюс 5 плюс 2 равно 58 рублей. Вот эта тарелка у меня обошлась 58 рублей. Ну, 60 рублей, бог с ним. 60 рублей примерно. 50-60 рублей, вот так вот. Ну, как вам цены? Да, ну... То есть, если вы пойдете вот равноценно по пищевой ценности какую-то еду, там, Макдональдса, вы переплатите раза в 4 дороже, чем вот сейчас мы с вами покушали. Вот таким вот образом. Такая экономия. Плюс к этому еще то, что вы сами готовите, сами знаете, что ложите туда, какой продукт. Ага, значит, вы, соответственно, хороший продукт берете. И у вас нормальная еда. Так, теперь что, мы чаек давайте, да, чаек. Есть вот вареница, с вами чаек попьем еще. Еще пока не ночь. Так, у нас время 9 часов 22 минуты. Так, где эти розетки? Где были розетки? Розетки. Вот такие вот розетки. Очень удобные. Как раз для варенья, чтобы туда варенье ложить. Опять ложку надо, да? Опять ложку пачкать. Ну, что сделаешь? Одной ложкой-то как вообще есть? Такое вот варенье. Короче, это клубника сам варил. Опс. Смотрите, какое оно вкусное. Вкусняшка-то какая у нас, а? Так, вот это вот варенье клубничное. Мы сюда наложили. Пока я болтал, чай у нас остыл. Пока ели. Так, и берем вот это вишневое. Вишня. Ну тут я говорю, я уже ягоды выловил отсюда, поэтому тут остались.
Жижа одна осталась, сироп в основном. Там еще у меня в холодильнике еще стоит банка с вареньем. Но эту надо доедать. Ладно, все, вот так вот я, короче. Не буду много накладывать, потому что и так... И так много сладкого. Опять сладкое, хлеб, вот это все. Если вы худеете, у вас ждуха, вам надо поменьше этого всего есть. Вот этих всех удовольствий жизни. Так, о. Так, и что еще? Ну, можно просто чай пить, да? Сейчас, кстати. А можно его пить не просто, а так, что у нас тут есть съедобного? А, вот такие вот, смотрите, вафли. О, господи, что я говорю? Я вот такую тарелку возьму небольшую. Палки есть. О, смотрите, у меня, короче, нам надо с вами подзарядку включить. Вот такие палочки. Сейчас я срочно бегу за подзарядкой, а то телефон вырубится. Палочки, вот эти хлебные палочки, с ними очень удобно. Да, плохо, когда у телефона аккумулятор небольшой, как вот у этого, но он зато хорошо снимает. Так, беру, тыкаю. Так, и сюда. Зарядка. Опс, все. О, класс. Теперь можно вообще бесконечно. Палочки, вот такие палочки, сладкие хлебные палочки. Ну, они как бы, там просто мука, там ничего такого особого нет. Никаких калорий особых нету. Но с ними удобно. Я их так поломаю, чтобы было удобно. Чтобы они там красивее лежали в этой мисочке. Вот так вот хватит нам покушать их. Так, ну и что, давайте с вами еще посидим. Кто-то смотрит, кто-то не смотрит. Сейчас новости обсудим за чайком. Новости за чайком. Так, я вот на телефончике здесь, значит, беру. В Яндексе включаю новости. Ха-ха-ха-ха. Так, новости последние в Якутии какие? Так, пока я тут интересных не вижу. Так, протяженность закрытого из-за пожаров участка автодороги в Якутии не увеличили. Угу. То есть дым мешает. Так. Глава Якутии призвал более эффективно маневрировать авиацией для тушения лесных пожаров. Так, вот у нас самолетик видно. Есть по дальнейшей работе на территории Якутии авиации. То есть сюда у нас известно, что прилетели тушильные вот эти машины, там какие-то Б-200 или какие, которые водой тушат. Они воду, значит, черпают где-то на реке, допустим, да, и потом они выливают эту воду. В Якутии за сутки потушили 19 природных пожаров. Глава Якутии встретился с экипажем самолетом за тушение пожара. Это старые новости, да, так. Старые. Так, новости. Самолет Ан-2 доставил картофель в отдаленное село Эвено-Бадантайского района Якутии. Ну, как оказывается. Ан-2. Я помню такой Ан-2-то. Это же
кукурузник. Вот такой вот. Видали, да? О. Ан-2. В отдаленное село Ивано-Батынского района. Ну, там оленеводы, значит, соответственно, за 2 месяца должны доставить картофель 3-4 отдаленных труднонаслега 8 арктических районов Якутии. То есть вот на таких самолетах, представляете, картофель возят людям. Вот где живут. Ну, поскольку там климатические условия тяжелые, то там не выращивается, естественно, Антошка. Они еще, Антошки эти летают. Смотрите, это же с каких времен-то, я не знаю еще. Война, да, или военная, да, по-моему, разработка во время Великой Отечественной войны, по-моему, вот эти Ан, Ан-2, да. Ну-ка мы сейчас посмотрим, мне, кстати, интересно. Самому стало. Ан-2. В каком году же Ан-2, что за самолет? Википедия вот есть, да, у нас. Ан-2. Аннушка, кукурузник. Советский легкий многоцелевой самолет. Так, оборудование двигателя АШ-62ИР конструкции Швецова. Киевский завод-производитель. В Киеве делали, да? Главный конструктор Антонов. Первый полет, ну я говорю, 31 августа 1947 года. Господи! Годы производства с 1947 по 1992. Даже делали эти Ан-2, знаете где? В КНР с 1957 года. В Польше их делали с 1960 по 2002 год. 18 тысяч произведено. Модификации есть. Ан-2М, Ан-2СХ, Ан-3, Ан-4, Ан-6. Вот. Вот они до сих пор летают, и техника это служит. Хотя последний самолет, вот этот, был произведен в 1992 году. Так, ну что, тут я с вами заговорился, давайте покушаем чаек. Так я люблю ее немножко, палочку эту сюда, потом ее вот так вот помакать. Вообще бесподобно. Берите такие палочки, они как раз с чайком, с вареницем заходят в лед. Бесподобный вкус. Иван-чая. Я туда еще добавил немного для вкусноты ягод сушеных. Надо будет, кстати, пойти обобрать черемуху дерева есть и шиповника пособирать. Шиповника у нас растет много, главное его собирать где-то вдали от дорог. Ну, шиповник, его тоже можно в чай ложить. Зимними вечерами вот что делать, когда холодно? Давайте теперь эту палочку вот сюда, вот клубничное варенье. Так вот берете, макаете. Это вишневое варенье, а это клубничное. Бесподобно. Всем рекомендую, тем более с Иван-чаем. Так, просто макаете. И палочка тогда вкусная делается. Так-то она пресная такая. Ну, тут один чисто мука, наверное, да, вода, соль там. Как СМР, да, получается, да? Что-то такое. Кстати, кто ничего не пишет? Никто ничего не пишет. Почему-то. Все убежали. 2 часа 24 минуты. Ну, давайте еще новости посмотрим с вами. Какие там у нас. Ну, короче, вот этот Ан-2
у нас летает до сих пор. А я помню, я маленький был. Мне, наверное, года 4 было всего. Мгм. И мы полетели в деревню. А тогда еще вот эти вот в деревнях, крупных поселках были во многих летные, ну, аэродромы. Аэродром, да, правильно, да? Ну, сейчас уже их нету, а как бы, а времена Советского Союза эти аэродромы были в крупных поселковых каких-то, крупных поселках. Сейчас уже нету, а сейчас, поскольку малая авиация практически, она уже не существует, ага, и техники для нее нету, то ну, раньше летали они. Вот такие вот. Вот на таком года 4, я помню, мы летали в самолете. Вот. Представляете, да? Вот они до сих пор служат в стране. Так, что там еще хорошего? Давайте я на ИКТ, наверное, перейду. Там лучше новости. ИКТ.ру. Наш информационный портал. Ну, там, кто, допустим, интересуется новостями Якутии или какие-то информации, там, объявления надо там узнать, что почем. Значит, соответственно, вот заходите на ИКТ.ру. Вот он, ИКТ.ру, да. Вот, ягодный у нас сезон начинается, уже начался, да, поэтому вот тут даже про ягоды, тест ягоды на странице приводится. Ух ты, по оценкам Банка России, Якутия входит в тройку регионов с самыми дешевыми ипотечными кредитами. Да ну, что-то вообще. Ну да, там, говорят, по 2% кто-то берет, особенно сельхозжители по 2%, им, в общем, ипотека, ну, опять относительно недорогая получается. Так. Медведицу Харчану угостят особым лакомством в день основания Ленинградского зоопарка. Ага, вот эту медведицу. Белую медведицу из Якутии Харчану угостят особым лакомством. А, ее из Якутии привезли, получается. Вот, смотрите. Фокусирует, нет? Давайте фокусируй. Ну, белый медведь, вот он. Вот такой вот. Об этом сообщил на своей странице в Инстаграме. Харчана ежедневно получает около 2 килограмм своего самого любимого овоща. 2 килограмма овоща. За сладкой свеклой прыгает. 14 августа, в день рождения Ленинградского зоопарка, Харчана получит особое лакомство. Да, вот так вот. Можно даже посмотреть. Вот она ходит вот таким вот образом. Ой, музыка. О, какой медведь-то. Ничего себе, он там вольерчик хороший, да? О. Да, с Якутии в Ленинградский, ну, в Санкт-Петербург, понимаете, да? Привезли. Теперь она там живет. Россиянин Сидаков стал олимпийским чемпионом в вольной борьбе. Ну, кто, якутянин? Нет. Просто новости. Общие, да, тут уже идут. Видео дня. Якутия до конца этого года построит 6 детских садиков. О как. То есть деньги на социалку идут. Вот смотрите, строят детские сады. В плане в рамках нацпроекта демография. То есть, как бы известно, что у нас снижение рождаемости. И вот как бы существует план по увеличению рождаемости, демография, да, нацпроект. По нему строятся детские сады, значит, для 1155 детей, в том числе 400 мест для малышей от 3 до 3 лет. Ну, это ясельный, да, возраст до 3 лет.
До конца года завершится строительство объектов в микрорайоне Солнечный в Алдане, в селе Крест-Кытыл Намского улуса, в микрорайоне Новопростовского в Якутске, в селе Барагонцы Усть-Алданского улуса, Алекминске и селе Онес Амгинского улуса. Кроме этого, в 2021 году в республике будет создано 300 дополнительных мест для детей в возрасте от 1,5 до 3 лет в частных организациях. Всего в городах и районах Якутии в 2021 году будет введено 14 детских садов на 1745 мест. В рамках нацпроекта «Демография» в этом году в Якутии уже введено в строй 2 детских сада. В марте и апреле состоится открытие нового здания на 85 мест в 203-м квартале Якутска и детсада на 80 мест в селе Тамтор Татинского улуса. Так, положительные новости. Читаем. Выходные в Национальном художественном музее. Ага, картинная галерея там у нас. Так, тут негативные новости. Российский журналист Антон Красовский прилетел в Якутск. И что? Он прилетел. Какой-то журналист известный, да? Я даже не знаю. О пожарах он готовит репортаж. Ну ладно. Бог с ним. С этим. Смотрите, сенсация. Сейчас я вам сенсацию прочитаю. Первые люди появились в Якутии, а не в Африке. Находки, противоречащие официальной истории. То есть... Читаем, да? Африканская теория у нас есть. То, что люди оттуда типа пришли с Африки, да, то все. Она довольно популярна. А есть множество доказательств, что первые люди, оказывается, появились на территории Якутии. Вот так он. То есть прародина всего человечества – это Якутия. Сами понимаете. Есть множество доказательств. В качестве доказательств выступают найденные археологами первые орудия труда эпохи палеолита. Вот так вот. То есть тут уже было в те времена, когда в Африке еще ничего не было, уже были первые орудия труда на территории республики, на территории Якутии. Данные артефакты были найдены в конце прошлого века во время археологических работ близ реки Лены. Орудия нашли практически сразу, так как они лежали почти на поверхности. В группу входили опытные археологи, поэтому они датировали их на месте без дополнительного оборудования. Их возраст был более 1,5 миллиона лет. Я не оговорился, 1,5 миллиона лет. Такая точная датировка стала возможным из-за того, что подобные орудия находили в Африке. Правда, их возраст был уже около 2 миллионов лет. И принадлежали они человеку умелому. Вот видите, даже тут вот есть эти орудия как бы найденные, да? Вот такие камушки. Дальнейший анализ слоя этих территорий привлек археологов к выводу, что возраст найденных орудий колеблется между 2 и 3 миллионами лет. То есть даже старее еще. 3 миллиона лет. Другими словами, если бы их нашли раньше, чем африканские, то внетропическая теория была бы сейчас основной версией о происхождении первых людей. Так что вот таким образом. Ну, такая версия есть. Как бы, я не знаю, но это все, естественно. Ученые там как-то рассуждают. Ученые знают, что какой климат был в этих местах 2 миллиона лет назад. Ну, климат был другой, понимаете. Климат меняется, поэтому раньше вот на этих территориях Якутии было довольно тепло, значит, и поэтому было комфортно для того, чтобы здесь племена обитали первых людей. Вот. Новость вот такая вот, так что... Так, военные, прибывшие в Якутию для помощи в тушении пожаров, работают в селе Бюскюель Горного
Улуса. Вот военные прилетели, да, чтобы инженерные войска, подрывники прилетели, которые вот борются с огнем. То есть уже силами МЧС, пожарной авиации не удается затушить, поэтому на подмогу прилетели военные войска. Так, вот погодку посмотрим. Ага, сейчас какая у нас? Утром 18 градусов, днем 23 градуса, ночью 18 градусов. 31% влажность, ветер 2 метра в секунду. Так, вот это что такое 64. AQI, индекс качества воздуха, вот у нас 0,50, там 64 было хороший, 51 средний, да, 100-150 нездоровый. То есть качество воздуха у нас относится к среднему качеству сейчас. Вот, пожалуйста, вам. Средний 60 там с чем-то, да? А вот даже вот 300-500, ну, вообще вредный, да? Большой риск. Так, а сейчас 64. То есть, как бы, среднее качество воздуха. Ну, я говорю, видать, дым, ветер в другую сторону от пожаров, поэтому на Якутск не несет. Так, ну что, товарищи, господа, давайте дальше. Такой же вкус стал чая, такой настоявшийся, вот этого Иван-чая. Даже с кислинкой, я потому что ягодки добавила, ага, там черемуху, там то все. Так, давайте с вами ягодку скушаем. Блин, как-то она... Ну, они, слушайте, ягоды мороженые, поэтому некоторые из них развалились, но ничего страшного. Я даже, смотрите, это столовой или десертной ложкой ем. Ну, удобнее. Больше влазит. Слушайте, вот еще с чайком из подстаканника вот такого. Еще знаете, что не хватает? Вот этот поезд, когда едет, вот такого. Вообще идеально, по-моему. Варенье сам варил. Покупал в магазине ягоду. Ее, значит, наполовину с сахаром в кастрюле и все. Минут там 30. Значит, вы 30-40 варится. Надо, ну, тут, по-моему, переварил, да, немножко. Можно было поменьше. Но я... Можно было даже поменьше варить по длительности. Уже эти бесподобные, божественные вкусы. Вам даже словами это все не передать. Ой, и чаек, смотрите, какой такой янтарный цвет, да, вообще. Ой. Так, подольем чайку. Это хорошо, вот чаек такой после баньки, там вы вышли, ага, банька у вас. Банька, всем банькам банька. И вот этот вот чаек, вот этот вот, в запарничке вот фирменном. Вот так вот наливаете его, не торопясь. Садите вот так вот. Иван-чай с ягодами. Вообще бесподобный. Сейчас я еще чайник поставлю. И смотрите, у него какой цвет. Цвет идеальный, да? Какой цвет, да? Еще я чайничек сейчас поставлю, и мы с вами чаек. Я заварю этот, его Иван-чай можно несколько раз заваривать. Вполне. Ну так, палочку берете.
макаете ее вот в этот нежный, вкусный, ароматный сиропчик. И в прикусочку с чайком за ваше здоровье. В прикусочку с чайком вообще идеально. Вообще идеально. Так, посмотрим часик. Угу. Так, наверное, я буду скоро уже заканчивать. Потому что уже сколько? 2 часа 40 минут стремлю. Сегодня, кажется, открытие сделал я. Вот эта точилка, которая стоит 75 копеек. Видите, цена написана. 75 копеек. Она, кажется, отлично точит ножики. Я заточил ножик ей, этой точилкой из СССР. Я вообще как бритва ножик стал. Как бритва вообще. Даже не думал. Думал вот эту штуку выкинуть ее, думаю, нафиг. Ну, как бы обычным этим наждачным, наждачка вот этот, наждачный круг, или как он называется. Чем ножики точат наждачным камнем. Им, думаю, точить, ага. А тут просек тему. Вот, кажется, такая точилка, она вполне пригодна вот ножики точить. И причем не остается этого, когда наждачкой точишь, наждачным камнем, остаются мелкие вот эти вот, короче, всякая ерунда там. От этого камня что-то отслаивается, потом металл. Потом надо ножик мыть, это все убирать, а здесь без этих такая технология, что тут вот эти вот круглые вращающиеся штуки стоят, металлические, да, из какого-то материала они сделаны особо прочного, особо твердого. Им отлично затачивается все это дело. Так, это мы с вами обсудили новости, какие были у нас в Якутии. То есть мы пришли, значит, поняли, что у нас 23 градуса в Якутске днем, воздух у нас среднего качества, то есть можно было получше, но среднего качества вполне тоже подходит. Так, и общие новости-то у нас какие? Сейчас найду, где новости. Так, опять этот ковид. Какие-то негативные. Этот Красовский, оказывается, чуть не без места не остался в самолете. Так, это какие-то негативные одни новости. Так, в Москве гроза была. Олимпиада идет, но я ее не смотрю, даже не знаю, что там такое в этой Олимпиаде. Кто сколько, каких мест завоевал. Ну, наши, слышал, что побеждают, уже хорошо. В Якутске открыли движение по автостраде, по которой была утечка газа. Ага. То есть на той неделе на дороге, которая в аэропорт ведет, у нас труба там какая-то на глубине 2 метра, она что-то с ней случилось, и, короче, утечка произошла. И было приостановлено движение, короче говоря, по этой трассе. А трасса очень такая жизненно важная для Якутска. Видать, какой-то объезд был. Ну, представляете, в аэропорт. Там за аэропорт эта дорога уходит в Марху, в Жатай, в Нанцы. Короче говоря, очень такая... И там много домов у людей построено в тех местах.
И из Якутска просто ездят туда, как бы живут там люди. Так, открыли уже, да, то есть довольно долго делали, да, и какой-то, видать, обезумел как-то все, потому что там невозможно никак этот поток перекрыть. Так, цветочек у меня, сейчас я залью чаек еще. Да, вот такая у нас, мы уже приготовили, что типа газа не будет. Хорошо вот летом долбануло, да? Летом вот эта труба долбанула, а было бы зимой. Что тогда, вот у мороза-то, что бы мы делали тогда бы? Не дай бог, это сразу такие вот техногенные катастрофы, они очень опасны в зимнее время, тем более в условиях севера Якутии, значит, морозов. Шойгу предложил построить несколько крупных городов в Сибири. Вот, положительно, видите, новость какая. То есть Шойгу, этот министр обороны, да, предложил построить 5 крупных городов, которые стали бы экономическими центрами, заявил министр обороны РФ Сергей Шойгу. Он считает, что каждый из городов должен отвечать за ту или иную сферу деятельности. Ну да, правильно. То есть сейчас все с Сибири, с Дальнего Востока все уезжают, да, кто может, да. Кто может, уезжают в Москву, Подмосковье, Петербург, там Краснодарский край, там Краснодар, там кто куда может, ага. Бегут люди, потому что, ну, тяжелая ситуация для населения, значит. И вот они пытаются в надежде, что где-то лучше, естественно, люди начинают убегать, как вы понимаете, а туда убежали, там, оказывается, тоже не совсем так удачно, ага, все. Но все равно люди убегают, а особенно молодежь, которая уезжает учиться, она там и остается в этих крупных городах. Поэтому вот правильная идея, значит, Сергея Шойгу, чтобы построить в Сибири несколько крупных научно-промышленных экономических центров. Естественно, поскольку будет приток денег, приток инвестиций на все это дело, здесь будут люди жить и оставаться. Он предлагает, что городов с населением 300-500 тысяч лучше до 1 миллиона человек. И не просто город построить, и столицу сюда перенести, приводит слова министра пресс-службы Минобороны. Да. И столицу даже сюда перенести. То есть, ну правильно, да, то есть многие предлагают, чтобы не было вот этого централизованного как бы всего потока, что весь капитал, он у нас, значит, где? В Москве, да? В Москве седает, там все потоки, там все министерства, там все банки, значит, там все, ага, там все миллиардеры у нас наши живут. А чтобы вывести, вот более равномерно Россия развивалась, надо, чтобы и в Сибири тоже были крупные центры городские, где бы было производство какое-то, где были бы какие-то предприятия и так далее. Все это как раньше. То есть люди бы отсюда не бежали. Тогда удастся равномерно страну развивать, а не как сейчас ее там, значит, только в крупные агломерации куда-то затюков, ага, значит, крупные города, что, в общем-то, только негативно сказывается на состоянии страны. Ну, правильная идея, да. У многих людей эта мысль, она давно уже как бы в голове. Так, что-то я махнул немножко не то, да. Так вот сделаем. Большая проблема. Люди уезжают, несмотря на то, что государство предоставляет льготную ипотеку для дальневосточника, там, значит, какие-то льготы есть, ага, там по проезду, допустим, субсидированные тарифы, но все равно люди уезжают. Утечка уже идет сколько лет? Ну, лет 30 уже точно.
отсюда люди убегают. Целые поселки вымерли. Ну, как по всей России, в принципе. Но здесь, на Дальнем Востоке, это больше чувствуется, особенно вот в северных где-то районах. Там очень-очень много. Целые города есть. Ну, а идея хорошая. Климат, в принципе, в Сибири, он такой мягкий, спокойный. Ага. Даже жара вот бывает. Ага. Довольно часто. В Красноярске жарко, в Новосибирске сейчас жарко летом, ага, как бы температура стоит там за 30 градусов, то есть и природа хорошая, отдохнуть есть где, на реке там, сделать какие-то зоны базы отдыха, ага, санатории, там, пансионаты построить. Да ничем не хуже будет отдых, чем вот куда-то ехать там, в ту же самую Анапу переполненную, и вот там в этом купаться в этом, как в этой каше, ага, там посмотришь, просто ужас. Диву даешься, как люди приезжают, чтобы вот в этом болоте среди там кучи людей, ну, море, ну, понятно, да, ну, как бы все равно, да, морская вода там солененькая, ну, и в Сибири тоже. В Хакасии очень хорошая природа, ага, летом, ага, тоже хорошо все растет, ага, вот Енисей река красивая очень. Там можно вполне тоже отдыхать, и никуда можно даже и не ездить. Что многие граждане и делают, которые проживают на этих территориях. Они вообще некоторые никуда не выезжают, так и живут всю жизнь. Ничего им не надо, потому что, в принципе, тут все есть у нас в Сибири. И, значит, охота, рыбалка, значит, пожалуйста. Ни на каком Западе, наверное, такой рыбы вы не наловите и так далее. А такой охоты у вас не будет, как здесь. Так, берем палочку, немножечко ее вот так вот макаем. И потом так вот прокатываем, чтобы она покрылась слоем вот этого сиропа, варенья, да? И в рот. А и в перекуску с чайком за ваше здоровье. Так, дальше. Какая у нас еще новость? Дальше. Хорошо, кто-то смотрит еще. Кстати, сам Шойгу с Тувы, ну это где Хакасия, значит, близко здесь, ага, значит. Так. Так. Какие хорошие новости это еще почитать, даже не знаю вам. Что-то читаю здесь. Так. Путин поручил полностью отказаться от учебы в 3 смены в школах к 2023-2024. Смотрите-ка, вот где-то даже в 3 смены учатся. А? Это как так? Это что, еще вечером, да, кто-то учится из детей? Да. Ну, как, насколько школы переполненные. Оказывается. То газ вырос в цене. Цена газа впервые превысила $540 за 1000 кубометров, да? Как-то это сказывается на нашем благосостоянии, даже не знаю. То есть мы как бы живем, тоже у нас ресурсов довольно много добывается. Как бы выручка большая. Вот таким вот образом. Ну, все. Тут уже что-то я не вижу, что вам нового такого рассказать.
Бешеные цены на билеты в аквапарк в Анапе. Ну да, мы тоже были, как бы вот отдыхали, билеты стоимостью куда-то пойти в какой-нибудь там вот выставка этих архитектур-то маленьких, мини-выставка макетов. Угу. 700 рублей. 700 рублей заплати с человека. Ну, ребенку там скидка, не знаю, сколько рублей стоили, 200, но все равно. Это вот в семье сходить, если двое детей, допустим, и то там, значит, представляете, у них, как оказывается, если ребенок старше 12 лет, то ты должен платить уже взрослый билет. Взрослый. То есть ребенку 13 лет, а ты плати по полной программе как за себя. Хотя ребенок еще, ну, не знаю, учится в школе, ага, значит, он не работает, ну, придумывают вот эти вот вообще тарифы это такие сумасшедшие. И, короче, в общем, очень разорительно. Очень разорительно куда-то сходить в семье, да, то есть вы считаете двое, да, взрослых это 700, 1400, плюс еще 2 по 500, допустим, билеты детские берем, да, ага, такие, 1000, то получается 2400 рублей надо заплатить семье за то, чтобы сходить вот на выставку этих миниатюр, макетов зданий. 2400 рублей. И ни в чем себе не отказывай. Вот. Ну, я не знаю. Ага. Такие цены вообще подросли очень здорово. И здесь тоже люди жалуются, да, что вот этот никуда. Аквапарк 160 рублей билет. Так, и сколько у них? Ну, я знаю, аквапарк стоил, допустим, в Крыму мы были, 1800 рублей. 1800 рублей. Если ты ростом ниже 1,50 м, по-моему, да? 1,50 м, то платишь уже по детскому тарифу. Там сколько? 1600, по-моему, что ли? Или 1500. Так, ну, люди вот тут отзываются. Вот, да, правильно говорят, цены на билеты за 2 года подняли на 300 рублей. На 300 рублей. То есть, а если раньше этот аквапарк был, взрослый билет стоит 1800, а детский 1200. Отдельно еще надо оплачивать, оказывается, там камеру хранения 200 рублей. И если ребенка рост меньше 105 сантиметров, вход был бесплатный. Вот так вот. Вот и посчитайте, сколько на оздоровление денег уходит, чтобы... Ну, поэтому мы никуда практически ни на какие вот эти вот не ездили экскурсии, потому что одна экскурсия, знаете, сколько стоит? 1800. Плюс еще билеты за посещение там разных, ну, куда проходит, музей, допустим, там выставка какая-нибудь, да, в процессе этой экскурсии отдельно платишь, за входные билеты отдельно платишь. То есть плюс к этому, то есть вы считаете, семья, да? Ну, детский билет там опять чуть дешевле, да? 1800. Давайте посчитаем, сколько это обойдется на экскурсию съездить в семье из 4 человек. 1800 плюс 1800 плюс 1600 плюс 1600. Итого 6800. Это только отдай билеты. Это только отдай за билеты. За машину, за экскурсовода. А входные билеты еще надо готовить. То есть обалдеть просто. Просто обалдеть от этого всего. Поэтому, ну, естественно, нафиг это нужно, эти траты, тем более, ну, мы как бы раньше ездили, раньше были цены-то более-менее, ну, они были дешевле, чем сейчас. То есть, понятно, откуда
выросли эти тарифы. То есть, ну, я понимаю, все подорожало, да? Но у населения-то денег не прибавилось. Денег у населения не прибавилось, за исключением какой-то небольшой, значит, прослойки общества, да, у которых всегда есть деньги, да, как бы. А в общем, денег. Поэтому просто не пользуешься этими услугами и все. А если бы были эти тарифы ниже, то можно было бы и воспользоваться. То есть непонятно, да, то есть они повышают цены, думают, что будут пользоваться ихними услугами, а люди-то не пользуются, потому что просто денег нету. А если бы цена была ниже, то люди бы смогли бы выделить эти деньги. То есть непонятно, да? И вот эти бизнесмены, горе-бизнесмены, они теряют деньги, просто теряют. То же самое, допустим, вот смотрите, если цену за аренду недвижимости сделать высокой, да, то будет меньше народа, да, селиться. Естественно, меньше народа, меньше будет выручка вообще отовсюду. В общепите будет меньше людей. Там будет меньше на экскурсии ездить людей. Ну, вообще, короче, вот так вот. Такой бизнес. Ну, там им виднее, видать. Им виднее. Так, ладненько. Давайте с вами потихоньку закругляться. 5 лайчочков. Это замечательно. Так, 3 часа, 1 минута. Стрим. Вкусный. Вкусная вареница. И вот эти еще ягодки скушаю. Ну, это вишня. С заморозок. Конечно, было бы хорошо ее варенье сварить с вишни, черешни, допустим. Свежая, но свежую лучше так есть, чем варенье из нее варить, пока в ней витамины есть. Ой, вообще бесподобно. Ладненько, давайте закругляться тогда. У нас уже время без, подождите, 10 часов 10 минут вечера, поэтому надо будет скоро бай-бай, помыться, зубы почистить, прибраться. Здесь мне надо еще посуду помыть. Угу. Короче говоря, и все. Так, сегодня вышло видео про новый свет, кому интересно. Как пройти на Царский пляж на канале. Не как пройти, а как оттуда уйти с Царского пляжа. Это в Новом Свете под Судаком. Значит, посетили этот Царский пляж. Ну, кто в Новый Свет попадает, наверное, все на Царский пляж ходят. Ага, там пешочком пройти по тропе, ну, где-то полчаса, наверное, максимум времени уходит, даже, может, меньше. То есть мы посетили Царский пляж. Ну, там людей, конечно, стало много по сравнению с тем, что было в 2016 там году, до постройки моста еще, когда, да, сейчас народ на машинах приезжает, очень много, как бы, люди туда идут специально, поэтому народу много, а лодок много туда приплывают, с Нового Света, с Веселого, с Судака, много этих катеров, лодок туда, значит, и людей получается там очень много. Естественно, от людей негатив какой? То, что загрязнение происходит. Загрязнение, естественно, водичка там стала не совсем чистой. И появилась на камнях, вот это, как она называется, водоросль, скользкая такая, да, и довольно неприятно, когда в воду заходишь, то есть вот сейчас, я не знаю, туда ехать, когда во время много народу, горячий сезон, июль-август, я бы не рекомендовал, хотя тоже можно съездить, если кто не видел, а так покупаться, конечно, там грязноватая вода стала уже. А так, конечно, полюбоваться на эти виды там, значит,
конечно, стоит туда съездить. Так что вот это видео вышло насчет Нового Света и как оттуда уйти. Мгм. В сам поселок Новый Свет вы можете посмотреть в этом видео. Ладно, всем пока, до новых встреч. Завершаю, так, тут прочитаем чат. Ага. Всем пока, до новых встреч. Завершаю. Окей.